tevis ir vērs un laimīgā vilēs. Tūkstnes ir spriegā uz iedēs, jo viņš izrēma varenais. Viņš izrēma varenais. Viss piepildīsies, ko apsolījies Dievs. Viņš izrēma varenais. Sēma guši! Sēma guši, Bog Izrāļa! Sēma guši, Bog Izrāļa! Dievo golas tiezin moj, sūdu priedā moj, stiemākuši Bog Izrāļa. Он слепым дарует свет и сливает благодать, и глухие слышат голос твой. И хромые, как олени, будут прыгать и скакать, и немые будут петь с тобой. Всемогущий Бог Израиля, всемогущий Бог Израиля, Его голос неземной, всюду предо мной. Всемогущий Бог Израиля. Учи Израиля. Винч Израиля Паранайс. Винч Израиля Паранайс. Весь мир был Иисус, лапсов Иисус. Винч Израиля Паранайс. Винч Израиля Паранайс. Винч Израиля Izraēla varenais Dievs. Halleluja! Un tas, ko viņš sacīs, tas piepildīsies. Ja vien mēs ticēsim. Ja vien mēs ticēsim līdz galam. Jo viņš ir labs. Un katra laba lieta, kas nāk mūsu dzīvē, tā ir no viņa. Всякое доброе деяние от Господа. Amen! Dod slavu tam kungam. Kura dzīvē Jēzus ir kungs? Halleluja! Tu esi radīts viņa slavai, lai slavētu viņu. Halleluja! Jēzu, Tu esi mans kungs, Jēzu, Tu mans patvērums. Jēzu, es tikai Tevi slavēju. Jēzu, Tev savu dzīvi atdodu. Jēzu, Jēzu, es Tavs. Tu esi mans kungs, apliecin to, tu mans patvērums. Jēzu, es tikai Tevi slavēju. Jēzu, es savu dzīvi atlabu. Jēzu, Jēzu, es Tavs. Jēzu, Tu esi mans kungs, Jēzu, Tu mans patvērums. Jā, Jēzu, es tikai Tevi slavēju. Jēzu, Tev savu dzīvi atdodu. Jēzu, Jēzu, es Tavs. Viņš vēlas, lai svētīts būtu Tu, un viss, ko dzīvē vēlies, viņš piepildītu. Tikai atceries, tu uz viņu paļaujies, un Dievu
Dieva vārdam vienmēr, vienmēr uzticies. Tikai atceries, uz viņu paļaujies. Un par visu, visu tam kungam pateicies. Viņš vēlas, lai svētīts būtu tu. Un viss, ko dzīvē vēlies, viņš piepildītu. Tikai atceries, uz viņu paļaujies. Un Dieva vārdam vienmēr, vienmēr uzticies. Tikai atceries, uz viņu paļaujies. Un par visu, visu tam kungam pateicies. Nu, Jēzu, tu esi mans kungs. Jēzu, tu mans paparums. Jēzu, es tikai tevi slavēju. Jēzu, tev savu dzīvi atdodu. Jēzu, Jēzu, es tev. Es piederu tev, Jēzu. Jēzu, tu esi mans kungs, apliecina to. Tu mans paparums. Tikai tu, kungs. Jēzu, es tikai tevi slavēju. Jēzu, tev savu dzīvi atdodu. Jēzu, Jēzu, es tev. Zin, ko viņš vēlās? Viņš vēlās, lai svētīts būtu tu. Un viss, ko dzīvē vēlies, viņš piepildītu. Tikai atceries, uz viņu paļaujies. Un Dieva vārdam vienmēr, vienmēr uzticies. Tikai atceries, uz viņu paļaujies. Un par visu, visu tam kungam pateicies. Ja viņš vēlas, lai svētīts būtu tu. Un viss, ko dzīvē vēlies, viņš piepildītu. Tikai atceries, uz viņu paļaujies. Un Dieva vārdam vienmēr, vienmēr uzticies. Tikai atceries, uz viņu paļaujies. Un par visu, visu tam būt Isus. Isus, ty, kas pots moj. Isus, ty vsigda sa mnoj. Isus, s tobой не вижу я проблем. Isus, тебя я славлю сердцем всем. Isus, Isus, я твой. Ты Господь мой, Иисус, ты всегда со мной. Иисус, с тобой не вижу я проблем. Иисус, тебя я славлю сердцем всем. Иисус, Иисус, я твой. Знаешь, что Он желает? Он желает тебя благословить. И все, что хочешь в жизни, Он может подарить. Но только должен ты довериться Ему. Слову Его верь и больше никому. Слушайся Его, Ему ты доверяй. А главное всегда Его ты прославляй. Иисус, ты Господь мой. Иисус, ты всегда со мной. Иисус, с тобой не вижу я проблем. Иисус, тебя я славлю сердцем всем. Иисус, Иисус, я твой. Аллилуйя! Аллилуйя! О, аллилуйя! Слава Ему! Аллилуйя! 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 Слава Ему! Pacel balstam kungam!
Slava Tev, Kungs! Slava Tev, Kungs! Slava Tev, Kungs! Halleluja! Halleluja! Mēs slavējam Tev, mēs pateicamies, Kungs, ka Tu liec jaunu dziesmu mūsu lūpās. Tu vienmēr esi labs, Tu vienmēr esi uzticams un nemainīgs. Ty blāk, Ty neizmienī, Ty vsigdā blagoj! Halleluja! Esi, Kungs, Tava žēlastība paliek mūžam. Labs esi, Kungs, Tava žēlastība paliek mūžam. Labs esi, Kungs, Tava žēlastība paliek mūžam. Pasludini to! Labs esi, Kungs, Tava žēlastība paliek mūžam. Visām valodām un taupībām daudz un daudz es slāvā Tev skan, Tevi slāvējām. Halleluja, halleluja, Tevi slāvējām, jo Tu esi Dievs. Kungs, mēs Tev slavējam, mēs Tev dziedam šai vakarā, mēs Tev atveram savas sirdis, savas lūpas. Labs esi, Kungs, Tava žēlastība paliek mūžam. Labs esi, Kungs, Tava žēlastība paliek mūžam. No visām tautām. No visām valodām un tautībām paudžu paudzē slāvā Tev skan, Tevi slāvējām. Halleluja, halleluja, Tevi slāvējām, jo Tu esi Dievs. Tevi slāvējām. Halleluja, halleluja, Tevi slāvējām. Tu esi Dievs, jā, jo Tu esi Dievs. Jēzu, Tu vienmēr esi labs. Jēzu, Tu esi tik labs, esi tik labs pret mani vienmēr. Jēzu, Tu esi tik labs, esi tik labs pret mani vienmēr. Jēzu, Tu esi tik labs, esi tik labs pret mani vienmēr. Jēzu, Tu esi tik labs, esi tik labs pret mani vienmēr. Saki, Jēzu, Tu esi tik labs, esi tik labs pret mani vienmēr. Jēzu, Tu esi tik labs, esi tik labs pret mani vienmēr. Jā, Jēzu, Tu esi tik labs, esi tik labs pret mani vienmēr. Jēzu, Tu esi tik labs, esi tik labs pret mani vienmēr. Kungs,
mēs tevi slavējam, jo tu vienmēr esi labs. Tu nemainies. Tu vienmēr esi uzticams. Labs esi, kungs, tava žēlastība paliek mūžam. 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 No visām valodām un tautībām paudžu paudze slavā tev skan, tevi slāvējam. Halleluja, halleluja, tevi slāvējam, jo tu esi Dievs. Tevi slāvējam. Halleluja, halleluja, tevi slāvējam, jo tu esi Dievs. Tu vienes cienīgs. Halleluja, halleluja, tevi slāvējam, jo tu esi Dievs. Halleluja, tevi slāvējam. Halleluja, halleluja, tevi slāvējam, jo tu esi Dievs. Jā, jo tu esi Dievs. Jo tu esi Dievs. Aleluja! Tu vienes Dievs. Tu vienes Dievs. Aleluja! Aleluja! Dod slavu tam kungam. Viņš ir cienīgs. On the stone. Nu okej, okay. Сделаем так. Es runāšu krieviski. Я буду на русском говорить, а меня переведут на латышский. Слава Dievam! Dievs ir labs! Бог благой! Dievs ir labs! Halleluja! Мы можем... мы прославляли Бога, приносили Ему жертву хвалы. Мы славяем Dievu un pienesām Viņam slavas upuri. Благодарность. Pateicību. Бог любит благодарных людей. Dievam patīk pateicīgi cilvēki. И люди тоже любят благодарных людей. Un cilvēkiem arī patīk pateicīgi cilvēki. Amen. Amen. И мы можем, так как я хочу вас пригласить на священное действие. Так es gribu jūs aicināt uz svētdarbību. Чтобы небо было открыто над нашими головами. Lai debes būtu atvērts par mūsu galvām. Мы можем прочитать последнюю книгу Старого Завета чуть-чуть. Mēs varam izlasīt nedaudz no pēdējās grāmatas vecajā derībā. И здесь откроем, мы знаем книгу Малахии. Mēs visi zinām Malahijas grāmatu. 3. главу, 10. стих. 3. nodaļa, 10. pants. О десятинах и приношениях. Par desmitām tiesām un pienesumiem. Нехорошо обкрадывать Бога. Ka nav labi apzagt Dievu. Но мы посмотрим чуть-чуть дальше. Bet mēs paskatīsimies nedaudz tālāk. Там, если ты хочешь, можешь потом прочитать там всего 3 главы. Un ja tu vēlies, pēc tam var izlasīt visas trīs nodaļas, jo tur tikai trīs nodaļas ir. И там очень интересные, полезные признания, мудрость. Un ļoti interesantas lietas un gudrība. В этих трёх главах. Šajās trīs nodaļās. Но здесь мы посмотрим Малахия 3:16. Mēs skatīsimies Malahijas 3:16. Ну, можем с 15-го прочитать. Arī no 15. Panta varam lasīt. И теперь мы считаем надменных счастливыми. Un mēs uzskatām bezdievīgos par laimīgiem. Лучше устраивает себя делающие, лучше устраивают себя делающие беззаконие. Un labi ir iekārtojies tas, kas dara netaisnību. И хотя искушает Бога. Un lai gan kārdina Dievu. Но остаются целы. Bet paliek neskarts. Но боящиеся Бога. Bet tie, kas bīstas Dievu. Говорят друг другу. Saka viens otram. Господь внимает и слышит это. Tas kungs dzird un ņem vērā. И перед его лицом. Un viņa vaiga priekšā. Пишется памятная книга. Rakstās atmiņu grāmata.
боящихся Господа. Par tiem, kas Dievu bīstas. И чтущих имя Его. Un kas godina Viņa vārdu. И потом дальше мы можем Tā redz ir, kad meņēšu jēzīk. Kad nomaini valodu, tad pazūd rakstvietas. Но там есть еще, что праведные говорят, что моя награда у Господа. Un tur bija rakstviet, ka taisnie saka, ka mana alga ir pie tā kunga. Скажи вот, ты можешь кому соседу сказать. Tu var savam kaimiņam pateikt. Господь внимает и слышит это. Tas kungs ņem vērā un dzird mani. И перед его лицом пишется памятная книга. Un viņa priekšē ir rakstīta piemiņas grāmata. О боящихся Господа и чтущих имя Его. Tiem, kas to kungu bīstas un domā par viņu vārdu. И находясь сегодня здесь. Un atrodoties šodien šeit. Я чту его имя. Es pagodinu viņu vārdu. И потом мы можем открыть дальше. Vēl mēs varam atvērt tālāk. Следующую книгу. Это уже Новый Завет. Citu grāmatu, jaunajā derībā. Матфея 10:40. 10:40. Там тоже хорошая глава и очень много полезных. Tur arī ļoti daudz noderīgu domu. От самого Иисуса Христа. Ko pats Jēzus ir teicis. Но здесь слова: кто принимает вас, принимает меня. Kas jūs uzņem, tas uzņem mani. Кто принимает меня, принимает пославшего меня. Un kas mani uzņem, tas uzņem to, kas mani sūtīs. И дальше говорится, кто принимает пророка во имя пророка. Kas uzņem pravietu praviešu vārdā. Получит награду пророка. Tas dabūs praviešu algu. Кто принимает праведника во имя праведника. Un kas uzņem taisnu taisnā vārdā. Получит награду праведника. Tas dabūs taisnā algu. И дальше мы знаем, что и кто напоит одного из этих малых. Un tālāk teica tas jau, ko mēs zinām, kas dzirdinās vienu no šiem mazajiem. Только чашей холодной воды. Tikai ar augstu ūdens kausu. Vai imiju ученика. Mācekļu vārdā. Истинно говорю вам, не потеряет свои. Patiesi es jums saku, tam sava alga nezudīs. Не потеряет свои награды. Tas nezaudēs savu. Скажи, я не потеряю свою награду. Mana alga nezudīs. Я здесь, чтобы принять слово. Es esmu šeit, lai pieņemtu vārdu. От пророка, от посланника. No pravieša, no sūtņa. От человека Божьего. No Dieva cilvēka. И у меня будет моя награда. Un man būs mana alga. Здесь мы, когда мы читаем, кто принимает пророка во имя пророка. Kas pieņem pravietu praviešu vārdā. Я так размышлял, что пророк делает. Es tā pārdomāju, ko dara pravietis. Он приносит слово. Viņš nes vārdu. Он приносит слово. Viņš nes vārdu. И здесь как бы, ну, очень близкие, как бы, часто в переводах путаются слова имя. Un bieži vien, kad tulko, tad krieviski ir vairāk vārdam tulkojumi. Имя, например, на русском есть имя, моё имя. Так крievisk saka mans vārds, tad tas ir citādāks nozīmē. На латышском это одно и то же слово. Латвийский ir viens tas pats vārds, vārds. Что моё слово, что слово Божие. Это звучит одинаково. Kas ir Dieva vārds. На русском это имя и слово. Bet krievu valodā ir gan imja, gan slova. И просто я размышлял об этом и Un es par to pārdomāju un Пророк приносит слово. Pravietis nes vārdu. И ты принимаешь этого пророка, ну окей, хорошо, во имя пророка, потому что он пророк, ты принимаешь его. Tu pieņem viņu par pravietu, tāpēc, ka viņš ir pravietis. Но с другой, если такая игра слов получается, ты принимаешь из-за слова, которое ты хочешь, ожидаешь, которого хочешь получить. Tad tu pieņem pravieti to vārdu dēļ, ko viņš runā, jo tu kaut ko no tā gribi saņemt. И кто принимает праведника во имя праведника, Un kas pieņem taisno taisnā vārdā, получит награду праведника. Saņems taisnā algu. И аллилуйя. Un аллилуйя. Наша награда у Господа. Mūsu alga ir pie tā kunga. Перед ним памятная книга. Viņa priekšā ir piemiņas grāmata. Он видит, кого мы принимаем, кого не принимаем. Viņš redz, ko mēs pieņemam, ko mēs nepieņemam. И Малахии было сказано, что я открою небеса. У Малахия teica, es atvēršu debesis. Приносишь приношение. Kad tu pienes pienesums.
Если мы хотим получить от Бога что-то. Un, ja mēs gribam kaut ko no Dieva saņemt. Очень важно, чтобы небеса были открыты. Ir ļoti svarīgi, lai debesis būtu atvērtas. И одна из этого это часть служения, это священнодействие. Un viena no šīm svēt kalpošanām un daļām no šīm kalpošanas. Это когда мы приносим жертву Богу. Ir tad, kad mēs pienesam upuri tam Kungam. И финансовую, что есть часть нашей жизни. Kas ir daļa no mūsu dzīves. И Бог принимает также жертву нашего времени. Un Dievs pieņem arī mūsu laiku ziedojumu. Жертву нашей хвалы. Mūsu slavas upuri. Порой жертва времени намного дороже, чем жертва финансов. Bieži vien laika ziedojums ir daudz vērtīgāks kā finansu ziedojums. Не будем больше задерживать время, будем. Tāpēc nekavēsim laiku. Осуществлять это священнодействие. Šo svētdarbību. И будем приносить наши пожертвования. Un nesīsim ziedojumus. Аллилуйя. Господь, мы благодарим Тебя за эту возможность. И на экране сейчас будет свидетельство короткое. Un uz ekrāņa jūs redzēsiet nelielu liecību. Приветствую вас, дорогая церковь. Меня зовут Тамара. В августе прошлого года у моей мамы случилась проблема с сердцем. И она попросила меня отвезти ее к доктору. Так как у меня иногда побаливало сердце, я приняла решение в тот момент. Но если маму привезла, то почему бы и самой не обследоваться в этот момент? Доктор развернула мою кардиограмму, которую предварительно надо было пройти до того. И ужаснулась тому, что как бы в том возрасте, в котором я есть, и как выглядела у меня кардиограмма. Она сказала мне, как вы могли так запустить свое сердце, кардиограмма у вас ужасная. Методом исключения врачи пытаются сначала предварительно обследовать другие органы. Поэтому в тот момент она выписала мне направление, чтобы я прошла УЗИ щитовидной железы. Как сказал доктор, проблема с щитовидной железой могла отражаться очень на многих органах. Ну, я отправилась в кабинет для того, чтобы пройти УЗИ. И в тот момент, когда доктор посмотрел меня, я слышу, говорит своей медсестре, удивительно, говорит, но у нее одна половина щитовидки остановилась в развитии 12 лет, а вторая половина – 13 лет. И доктор мне сообщил, ваша щитовидка недостаточно вырабатывает гормонов для вашего взрослого организма, для того, чтобы сегодня обеспечивать его жизнедеятельность. Просто в определенный момент это перестало расти в моем организме. Я понимала, что я обречена на прием гормональных препаратов до конца своих дней. И тем более врач говорит, это неизлечимая болезнь. Исправить ничего нельзя, кроме как просто всю жизнь принимать препараты гормональные. Когда тебе ставят такой диагноз, ты начинаешь чувствовать себя неполноценным человеком, которому надо в себя в очень многом ограничивать. Я знала, что у нас в воскресенье будет служение. Я знала, это было в пятницу, и в воскресенье должно было быть служение. И я ехала домой все-таки с верой и надеждой, то, что мой Господь меня не оставит. Когда пастырь начал провозглашать о том, что в этом зале есть люди, и называть те проблемы, немощи, болезни, которые Бог сейчас исцеляет. Положи правую руку сейчас на то место, где у тебя есть болезнь. Есть кто-то, у кого проблема с щитовидной железой, будь исцелен во имя Иисуса, во имя Иисуса. Я возложила руку на свою щитовидную железу. У меня внутри уже, внутри что-то так изменилось. Я даже не могу передать это словами. Вот пришел уже ответ внутрь. Я почувствовала, что мой Бог ко мне прикоснулся, что мой Бог меня не оставил. И исцеляющая сила, она в тот момент уже сошла на меня. И когда я в пятницу пришла забирать анализы, я у девушки спросила, ну что там, как вы, как у меня анализы? И она сказала, у вас все абсолютно нормально, вы здоровы, ваши гормоны в норме. Я скажу, хотя я и была готова к этому ответу, но какая-то такая совершенная радость, она так наполнила мое сердце. У меня есть документ, который говорит о том, что у меня были проблемы. У меня есть документ, подтверждающий о том, что моя щитовидная железа после молитвы за исцеление,
она восстановилась и начала вырабатывать нормальное количество гормонов для нормальной жизнедеятельности моего организма. Давящей боли в сердце у меня уже нету. Я почувствовала те изменения физические, которые произошли. Потому я поняла, что Господь действительно исцеляющей силой своей прикоснулся, пропали все симптомы, которые были до этого. Дорогие братья и сестры, веруйте, доверяйтесь Господу. Господь силен это сделать и в вашей жизни. Для Господа нету ничего невозможного. Пусть Господь благословит каждого, кто сегодня нуждается в исцелении, принять от Него это исцеление верой. И да благословит каждого из вас Господь. Aleluja, Tēvs, mēs Tev pateicamies, Tēvs, Tev par šiem upuriem, Kungs, Tēvs, ko mēs varam pienest šeit, Kungs, Tēvs, un lai Tavu debes loku, Kungs, Tēvs, ir atvērt, Kungs, Tēvs, lai mēs katrs ik viens, Tēvs, šodien sadzirdam, Kungs, Tēvs, ka mēs ieraugam, Tēvs, ko Tu, Tēvs, esi caur savu dēlu, Jēzu Kristu, Tēvs, es atdevos, lai mēs ik viens caur viņu, ik viens būtu glābti, lai caur viņu, ik viens mēs, Tēvs, būtu dziedināt, saņem šīs atbildes, Tēvs. Šajā dienā, kungs, Jēzus Kristus vārdā, es Tev pateicos, Tēvs, par katru šo upuru, kungs, Tēvs, ko mēs varam atnest, nolikt pie Tavām kājām, kungs, Tēvs, un lai Tēvs katrs ik viens Tēvs piedzīvo Tevi, Jēzus Kristus vārdā. Amen.
Небесный, мы благословляем Твое имя, мы любим Тебя, мы поклоняемся Тебе, и мы просим Тебя в этот вечер, благослови каждого человека, исцели, убери всякую болезнь, всякую немощь, наполни наши сердца верой Божьей. Ar Dievu ticību. Верой, которая переставляет горы. Ticību, kas pārceļ kalnus. Верой, которая меняет все обстоятельства. Ticību, kas maina visus apstākļus. Спасибо тебе, Отец Небесный. Paldies Tev, Debes Tēvs. Аминь. Аминь. Добрый вечер, братья и сестры. Labs vakars, Слава Иисусу Христу. Слава Jēzum Kristum. Пожалуйста, присаживайтесь. Лūdzу, apsēdieties. Я очень рад здесь быть. Prieks šeit būt. Морской город. Jūras pilsēta. Есть моряки. Šeit ir jūrnieki. Есть моряки. Ir jūrnieki. Слава Иисусу Христу. Слава Jēzum Kristum. Я очень моряков уважаю. Это серьезные люди. Es cienu jūrniekus, tie ir nopietni cilvēki. Мужественные. Vīrišķīgi. Да, слава Богу. Слава Dievам. И также
Пастор Инесса, спасибо вам большое за приглашение. Un tāpat mācītāja Inese, paldies par uzaicinājumu. Я вас уже давно знаю. Es jūs jau sen pazīstu. И пастор Инесса самый такой жаждущий человек. Mācītāja Inese ir pats izslāpušākais cilvēks. Всегда к нам в Украину приезжает. Brauc pie mums uz Ukrainu. На машине. Ar mašīnu. Так далеко. Tik tālu. И на молитву. Gan uz lūkšanu. И на конференцию. Un uz konferenci. И на стадион. Un uz stadionu. Она жаждет Бога. Viņa slāps pēc Dieva. И слава Иисусу. Un слава Jēzum. Бог жажду вознаграждает. Dievs atalgo slāpes. Amen. Amen. Хорошо иметь в жизни хорошего пастыря. Ir labi, ka tev dzīvē ir labs mācītājs. Если вам президент не будет звонить, то выключите телефон. Jūs negaidat prezidents zvan, tad lūdzu izslēdziet telefonu. Если будет звонить, не выключайте. Ja zvanīs prezidents, tad neslēdziet. Dadīte, mēs tiešām pagovoru. Es arī ar viņu parunāšu tad. Но если не будет звонить, то можете выключить. Bet ja nezvanīs, tad varat izslēgt. И Бог вознаграждает. Un Dievs atalgo. Дети служат Богу. Bērni kalpo Dievam. Служат же, да? Служат. Вот, слава Богу. Слава Dievam. Люди приходят, чтобы слушать слово Божье. Cilvēki nāk, lai dzirdētu Dievu vārdu. И Бог вам здание хорошее дал. Dievs ir devis brīnišķīgas telpas. Мне кажется, вам просто надо продать люстру одну. Man liekas, jums vajag vienu lustru pārdot. И вы сможете погасить кредит полностью. Jūs varēsiet visu kredītu nodzēst. Ну, это у меня такое откровение пришло. Tāda atklāsme man atnāca. Я, может, я ошибаюсь. Но если вы вторую продадите, то вы купите еще микроавтобус Mercedes. Здесь очень красивые люстры. Ļoti skaistas lustras. Проверьте их. Pārbaudiet viņus. Может, они золотые. Varbūt viņas ir zelta. Спасибо. Paldies. Rad, что с вами дружу. Prieks ar jums draudzēties. Rad, что вас знаю. Jūs pazīst. Пусть вас Бог благословит. Lai Dievs jūs svētī. Сколько вы будете еще Богу служить лет? Cik jūs vēl gadus kalposiet Dievam? 30? 30. 30 лет еще, да? 30 лет. 30 gadus vēl. Знаете, как Моисей говорит, жизнь человека 70 при большей крепости 80, а сам взял и прожил 120. Как-то вообще несправедливо, да? Negodīgi. Людям говорят, 70 при большей крепости, взял 120, прожил. Он пац нозивает 70. Еще и умирать не хотел особо. Он вел негребая мирт. Господь говорит, иди уже умри, пожалуйста, уже не надо уже. Dievs teica, я увисел, эю номерсти. Хорошо, братья и сестры. Мы сегодня помолимся. Mēs visi palūksim. Помолимся, чтобы вы были здоровы. Palūksim, lai jūs būtu visi veseli. Если у вас какие-то болезни есть. Ja jums ir kādas slimības. Чтобы они исцелились. Lai tās tiktu dziedinātas. Чтобы вы были полны энергии и сил. Lai jūs būtu pilni enerģijas un spēka. Потому что Библия говорит. Jo Bībele saka. Что те, кто служит Богу. Ka tie, kas kalpo Dievam. Они, даже если они старыми становятся. Pat ja viņi veci kļūst. Они все равно полны энергии. Viņi vienalga ir pilni enerģijas. Amen. Amen. Слава Богу. Слава Dievам. Знаете, я недавно Nesen. Встретил свою одноклассницу. Satik savu klasbiedreni. Да. И я не видел никого из своих одноклассников, наверное, лет 30. Es kādus 30 gadus laikam nebija redzējis savus klasbiedrus. И я говорю, а у тебя есть фотографии моих одноклассников? Tev ir manu klasbiedru fotografijas kādas? И она мне показала фотографии одноклассников. Un viņa parādīja manu klasbiedru fotografijas. У меня где-то месяц хорошее настроение было. Man kād mēnesis bija labs garstāvoklis. Я вот так месяц ходил такой радостный. Es tāds priecīgs. Счастливый. Mēnesī laimīgs. Я думаю, все-таки Господь велик. Tomēr Dievs ir varens. Kad ты Богу служишь. Kad Dievam kalpo. Обновляется юность твоя. Atjaunojas tavu jaunību. Подобно орлу. Kā ērglim. Аминь. Amen. Слава Богу. Слава Dievам. Хорошо. Labi. Давайте мы откроем свои Библии. Atvērsim mūsu Bībeles. И посмотрим Евангелие от Марка. Un paskatīsimies Marka evaņģēliju. Хорошо, прежде чем мы прочитаем это. Pirms mēs lasīsim. Положи руку на соседа. Uzliec roku uz savu kaimiņa. Biblija говорит, чтобы мы ложили друг на друга руки. Uzliec. Bībele saka, uzliec. Положи руку на соседа, положи на плечо ему, положи. Uz pleca uzliec roku.
Uzlēdzi. И помолись за него. Скажи: Господь, pasaki, благослови. Dievs svētī. Чтобы в этом сердце была вера. Lai šajā sirdī ir ticība. Вера Божья. Dievišķa ticība. Которая переставляет горы. Kas pārceļ kalnus. Которая исцеляет болезни. Kas dziedina slimības. Которая изгоняет дьявола. Kas padzen velnu. Которая даёт радость. Kas dod prieku. Даёт свободу. Dod brīvību. Даёт энергию. Dod enerģiju. Даёт силу. Dod spēku. Которая побеждает. Kas uzvar. Вера Божья. Dievišķa ticība. Аминь. Амен. Аминь, аминь, аминь. Амен, амен, амен. И Марка 4 глава. Un Marka evaņģēlijas 4. Nodaļa. И мы посмотрим 35 стих. Un paskatīsimies 35. Pantu. И 36. стих. Un 36. Здесь все про моряков. Šeit viss ir par jūrniekiem. Все про моряков. Viss par jūrniekiem. Только там моряки были в Израиле. Tikai tad jūrnieki bija Izraēlā. Это израильские моряки. Tie ir Izraēlas jūrnieki. И вот что здесь написано. Un kas šeit ir rakstīts? Вечером того дня. Un viņš tiem saka tanī dienā. Сказал им. Vakaram metoties. Переправимся на ту сторону. Pārcelsimies uz viņu malu. И они отпустили народ. Un ļaudis atlaiduši. Взяли его с собой. Tie viņu ņēma līdzi. Как он был в лодке с ними? Tā, ka viņš laivā bija. С ним были и другие лодки. Un citas laivas bija pie viņa. Знаете, события происходили. Notikumi risinājās. На Галилейском озере. Галилейс озера. В Израиле. Израилā. Но евреи называют его море. Bet evreji to sauc par jūru. Я бы его не назвал море. Es to nesauktu par jūru. Потому что оно такое маленькое. Jo tas ir tāds mazs. В Украине такие ставки. Ja Ukrainā tāda ir. Stavok, ну такое маленькое озеро. Tas tāds mazs dīķis. Люди сами выкопали. Jā, dīķis. Сами выкопали такое маленькое озеро. Mazo ezeru. Но евреи это называют море. Bet ebreji to sauc par jūru. И вообще говорят, в Израиле 5 морей. Un vispār Izraēlā ir 5 jūras. 5 морей. 5 jūras. Средиземное, Vidus jūra, Sarkanā jūra. Мёртвая. Nāves jūra. Galilejskaja. Galilejas jūra. И море евреев. Un Ebreju jūra. Jūra ebreju tur ir. Да, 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 да. Там самое больше евреев, знаете где? Visvairāk ebreju, ziniet? В Израиле и в Днепропетровске. Израиля и Днепропетровска. Мне кажется, что в Днепропетровске даже больше. Man liekas, ka Днепропетровска ir vairāk. Ну, это спорный вопрос. Tas ir apstrīdīgs jautājums. И вот Иисус. Un Jēzus. Он с учениками. Un viņš ar mācekļiem. А ученики были рыбаки. Bet mācekļi bija zvejnieki. И у них свои были лодки. Un viņiem bija savas laivas. И в принципе там можно было бы обойти на другую сторону. Tur varēja principā apiet apkārt uz otru krastu. Но так как они были моряки. Tā kā viņi bija jūrnieki. Они с большим удовольствием не ходили, а плавали. Ar lielāko prieku viņi nevis staigāja, bet peldēja. Поэтому Библия говорит. Tāpēc Bībele saka. Иисус сказал им. Jēzus teica. Переправимся на ту сторону. Pārcelsimies uz otru pusi. На ту сторону. Uz to pusi. И Библия говорит. Un Bībele saka. Они его взяли с собой. Viņu paņēma Jēzu līdzi. Садись, Иисус. Sēdies, Jēzu. Ты кто вообще по профессии? Kas tu Плотник. А мы моряки. Tu esi... Поэтому Иисус Христос. Bet mēs esam jūrnieki. Садись, мы тебя покатаем. Sēdies, Jēzu, mēs tev побежим. Мы покажем тебе, как плавать. Mēs parādīsim, kā tev plavēt. Мы профессионалы. Mēs профессионалы. Мы всю жизнь плавали. Mēs visu dzīvi. Ты же не плавал, нет? Tu taču neesi пелдел. Ты только ремонтировал лодки, правильно? Tikai ремонтай лайву. А мы плавали. Bet mēs пелдел. Мы всю жизнь по морям. Mēs visu по волнам. По jūram, по вильням. Мы умеем ходить во время качки. Mēs мы ноги умеем расставлять правильно. Когда вильня нас не укачивает. Нам не тошнит. Mums slikti У нас все хорошо. Mums viss labi. Садись, Господь. Sēdies, Kungs. Покатаем тебя. Pavizināsim tevi. И когда они плыли, un kad viņi peldēja, написано, был большая буря. Un rakstīts, ka bija uznāca liela vētra. Я вас умоляю. Es jums lūdzu. Какая на том болоте может быть буря? Kāda vētra var būt tajā? Там болото. Tur purvs. Там нету бури. Tur nav vētra. Но Библия говорит. Но Библия saka. Что такая буря была? Ka tāda vētra bija. Все профессионалы. Ka visi profesionāli. Все профессионалы. Visi profesionāli. Все рыбаки. Visi zvejnieki. Они катать. Ну я нолемат. То я буду спать. Ты es pagulēšu. Я же не за рулем. Es taču pie stūras neesmu. Я же ничем не управляю. Es neko šeit nevadu. Я пассажир. Es esmu pasažieris. Как пассажир? Kā pasažieris. Я имею право расслабиться. Man ir И просто спать. Atslābināties. А вы везите. Bet jūs vediet mani. Но что-то изменилось. Bet kaut kas pamainījās. Пришла проблема. Atnāca problēma. И они начали кричать. Un viņi sāka kliegt. Учитель!
Skolotāji, мы сейчас утонем. Mēs tūlīt nogrimsim. Иисус проснулся. Jēzus pamodās. И он упрекал их. Un viņus viņiem pārmet. За то, что у них нет веры. Par to, ka viņiem nav ticības. Потому что твоя вера. Jo tava ticība. Нужна Богу. Ir vajadzīga Dievam. Аминь. Amen. Знаете, многие люди. Zinē daudz cilvēku. Они хотят всё на Бога перенести. Viņi grib visu pārmest uz Dievu. Они говорят: "Бог, я тебе жизнь доверяю." Dievs, es tev dzīvi семью uzticu, доверяю. Ģimeni uzticu. Исцеление доверяю. Dziedināšanu uzticu. Благословение доверяю. Svētības uzticu. И как бы ответственность. Un visa atbildība. Перенести на Иисуса. Pārnest uz Jēzu. Перенести на Бога. Pārnest uz Dievu. Но когда Иисус ходил по земле. Kad Jēzus staigāja pa zemi. Он говорил людям. Viņš teica cilvēkiem. Вера твоя спасла тебя. Tava ticība tev izglābusi. Вера твоя исцелила тебя. Ticība tava tevi dziedināja. Вера твоя изменила твою жизнь. Ticība tava izmainīja tavu dzīvi. Брали масас. Бог может всё. Dievs var visu. Но ему нужна твоя вера. Bet viņam vajadzīga tava ticība. Ну хотя бы чуть-чуть. Vismaz nedaudz. Ну чуть-чуть. Vismaz nedaudz. Трошки. Крипатиня. Как по-латышски чуть-чуть? Nedaudz. Друску. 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 Ему нужна маленькая вера твоя хотя бы. Маза ticība vajag. Если ты будешь верующим. Ja tu būsi ticīgs. Твоя вера тебя исцелит. Tava ticība tevi dziedinās. Твоя вера тебя спасёт. Tava ticība tevi izglābs. Твоя вера изменит жизнь твоих детей. Tava ticība izmainīs tavu bērnu. Твоя вера решит твои финансовые проблемы. Tava ticība atrisinās tavus finanses problēmas. Твоя вера даст тебе хорошее настроение. Tava ticība dos tev labu garastāvokli. Ты будешь позитивным человеком. Būs pozitīvs cilvēks. Позитив будешь. Амен. Амен. Итак. Un tā. С чего всё началось? No kā viss sākās? Началось всё с того, что Иисус сказал. Сакас но та, ко Иисус теица. Переправимся на ту сторону. Если мы зотр пусы. Если мы хотим, чтобы Бог что-то сделал в нашей жизни. Я мы свелмес лай Девс колку издарам уз дзиве. Очень важно подчиняться Богу. Лёты сварыг ир пакляутес Девам. Амен. Всё начинается с послушания Богу. Вис сакас но поклаусибс Девам. Библия говорит. Библия сака. Бог гордым противится. Девс претоес лефнем. А смиренным? Varbūt atkarība. Может быть, это проблема семейная. Varbūt tā ģimenes problēma. И он задает Богу вопрос, почему, Господи? Un viņš uzdod Dievam jautājumu, kāpēc Dievs? Ответ Божий. Dieva atbilde. Всегда связан с тем, что ты должен послушаться Бога. Saistīt ar to, ka tev jāpaklausa Dievam. Все начинается с послушания. Viss sākas no paklausības. Потому что если ты противишься, если ты гордый человек. Ja tu esi lepns cilvēks. И ты не хочешь слушать Бога. Un tu nevēlies kalpot. Бог tebe не поможет. Dievam, paklausīt Dievam, Но Dievs если ты послушен Богу, bet, ja tu esi klausīgs Dievam, ты можешь рассчитывать на Божью благодать. Tu vari cerēt uz Dievu и Божья благодать придет в твою жизнь. Un Dieva žēlstība atnāks. Есть благодать спасающая. Un ir glābjoša žēlstība. Есть благодать исцеляющая. Ir žēlstība, kas есть благодать семейная. Ir ģimenei žēlstība. Есть благодать финансовая. Ir labvēlība finansiāla. И семье и Бог благодать дает. Un Dievs dod šo labvēlību. Тем людям, которые смиряются перед ним. Tiem cilvēkiem, kas viņu priekšā zemojas, kas ir paklausīgi viņam. Знаете, я наблюдаю одну картину постоянно. Un es pastāvīgi vēroju vienu bildi. Так уж получилось. Ай, ну та санак. Что мы занимаемся наркоманами и преступниками. Ka mēs darbojamies ar narkomāniem un noziedzniekiem. И на сегодняшний день у нас на реабилитации находится где-то около 5000 человек. Un šodien no 5000 cilvēkiem ir rehabilitācijas centros. Это 5000 человек находится в разных домах. Te 5000 cilvēku dažādās namos atrodas. Я думаю, это минус 5000 преступлений. Un es domāju, tas ir minus 5000 noziegumu. Я думаю, это минус 5000 смертей. Un es domāju, tas ir minus 5000 nāves gadījumu. Так Бог благословил. Tā Dievs ir svētījis. Что у нас есть благодать. Ka mums ir labvēlība. Для освобождения этих людей. Lai šos cilvēkus atbrīvot. И что такое наркоман? Un kas ir narkomāns? Это человек, который постоянно находится под давлением. Tas ir cilvēks, kas pastāvīgi ir zem spiediena. Когда он начинает употреблять наркотики. Kad viņš sāk lietot narkotikas. Об этом узнают родители. Par to uzzin vecāki. И они закатывают ему скандалы. Un viņi sāk viņam skandālus. Nē, sinok, не делай этого. Nedari to, dēls. Мы тебя из дому выгоним. Mēs tev no mājas izdzīsim. Мы тебе денег не дадим. Mēs tev naudu nedosim. Мы, короче, будем тебя наказывать. Mēs tevi sodīsim. И я видел таких родителей. Un esmu redzējis tādus vecākus. Которые приковывали своих детей наручником к батарее. Kas ar pie radiatoriem ir piesējuši savus bērnus ar rokdzelžiem. Но ничего не помогает. Bet nekas nelīdz. Они выскакивают в окно.
Viņi izlec pa logu. Они убегают. Viņi aizbēg. И они продолжают делать своё. Un viņi turpina darīt savu. Потом они сталкиваются с полицией. Pēc tam viņi satiekas ar policiju. И полиция делает их, находит их преступление. Un policija atrod viņu pārkāpumus. И они хотят их посадить в тюрьму. Un viņi grib viņus cietumā. Они угрожают им. Viņi draud viņiem. И они говорят, если ты не бросишь. Un viņi saka, ja tu nebeigsi. Ты будешь сидеть в тюрьме. Tu sēdēsi cietumā. Ты всю жизнь проведёшь в тюрьме. Tu visu dzīvi pavadīsi cietumā. И это не работает. Un tas nedarbojas. Потом они знакомятся с какими-то бандитами. Pēc tam viņi iepazīstas ar bandītiem. И берут у них наркотики. Un ņem no pie viņiem И должны им деньги. Un paliek parādā naudu. И бандиты за ними гоняются. Un bandīti ķer viņus. Вывозят их в лес. Ved viņus uz mežu. Избивают. Sit viņus. Привязывают к дереву. Piesien pie koka. И все равно они не бросают наркотики. Vienalga viņi savus наркотики. Они все равно остаются наркоманами. Viņi vienalga ir narkomāni. Но вот однажды. Un bet vienreiz. Какой-то человек. Kāds cilvēks. Берёт этого наркомана. Ņem šo vienu narkomānu. И приводит его в церковь. Un atved viņu uz draudzi. И он сидит на проповеди. Un viņš sēž dievkalpojumā. Слушает слово Божье. Klausās Dieva vārdu. И слово Божье говорит: надо покаяться. Un Dieva vārds saka, vajag atgriezties no grēka. Nu, atgriezties no grēka. Всем надо покаяться. Visiem jāatgriežas no grēka. И этот человек. Un šis cilvēks. Он смиряется. Viņš zemojas. Перед словом Божьим. Dieva vārda priekšā. Выходит на покаяние. Iznāk uz nožēlu. Склоняет свою голову. Noliec savu galvu. И говорит: Иисус! Viņš saka: Jēzu. Прости меня. Piedod man. И вдруг. Un pēkšņi. В этот момент. Šajā brīdī. Приходит благодать. Atnāk žēlastība. И за минуту. Un pa minūti. Человек становится полностью свободным. Cilvēks kļūst pilnībā brīvs. Я видел это сотни раз. Es to esmu simtiem reižu redzējis. Смиренным людям. Pazemīgiem cilvēkiem. Бог даёт благодать. Dievs dod labvēlību. И благодать может и спасти. Un žēlstība var и освободить. Gan atbrīvot. И исцелить. Gan dziedināt. И изменить всю твою жизнь. Un gan izmainīt visu tavu dzīvi. Надо, чтобы ты был смиренным человеком. Vajag, lai tu būtu готовым слушаться Бога. Cilvēks pazemīgsies, gatavs paklausīt Dievam. Amen. И Иисус сказал. Un Jēzus teica. Переправимся на ту сторону. Dosimies uz otru krastu. И когда он это сказал. Kad viņš to teica. Это вообще не значит. Tas vispār nenozīmē. Что легко будет. Ka viegli būs. Но если Иисус сказал, переправимся. Ja Jēzus teica, pārcelsimies. Значит, переправимся. Tad pārcelsimies. Amen. Amen. Если Иисус что-то сказал. Ja Jēzus kaut ko ir teicis. Все получится. Viss izdosies. У тебя все выйдет. Tev viss izdosies. Бог словно ветер не пускает. Dievs nemet vārdus pa vējiem. Если Бог говорит слова. Ja Dievs saka vārdus. У нас все выйдет. Mums viss izdosies. И когда они плыли. Un kad viņi peldēja, kuģoja. Изменился климат. Izmainījās klimats. Был плохой климат. Bija slikts klimats. И Иисус. Un Jēzus. Он сделал тишину. Viņš padarīja to par klusumu. И там была тишина на этом море. Un tur bija šai jūrā bija По слову Иисуса Христа. Klusums pēc Jēzus vārda. Куда Иисус плыл вместе с учениками? Kur Jēzus devās kopā ar mācekļiem? Он знал, что на том берегу. Viņš zināja, ka otrā krastā. Есть люди. Ir cilvēki, которые нуждаются в нём. Kuriem ir vajadzīgs viņš. Нуждаются в чудесах. Kuriem nepieciešams brīnums. Нуждаются в исцелении. Kuriem vajadzīga dziedināšana. И поэтому Иисус шёл дальше. Tāpēc Jēzus gāja tālāk. Иисус Христос никогда не останавливался на месте. Jēzus nekad neapstājās. Он всегда шёл дальше. Viņš vienmēr gāja tālāk. И я знаю, что мы тоже идём дальше. Сверхъестественное чудо. Pārdabīgs brīnums. Послушай. Klausies. Дьявол не хочет. Velns nevēlas, чтобы ты получил чудо. Lai tu saņemtu brīnumu. Поэтому для чуда всегда есть препятствия. Tāpēc viņš taisās šķēršļus. Недавно. Nesen. Меня пригласили на Западную Украину проповедовать. Uzaicināja man uz Rietumu Ukrainu sludināt. И это где-то 1100 километров. Tas apmēram 1100 kilometri. От того места, где я живу. No tās vietas, kur es dzīvoju. И я хотел туда ехать. Un es gribēju tur doties. Но вдруг заболел гриппом. Bet es saslimu ar gripu. Знаете, есть такой грипп нормальный. Ir normāla gripa. А есть какой-то тупой грипп. Un ir kaut kāda вот я заболел этим тупым гриппом. Es ar to trulo gripu. Температуры нет. Temperatūras nav. Силы нет. Spēka nav. Встать не можешь. Piecelties nevari. Ноги еле переставляешь. Kājas knapi var pavilkt. Viss mokri. Viss slapš. Umираю. Mirstu nost. Umираю. Mirstu. И он мне звонит, этот пастор. Un man šis mācītājs zvana. И говорит, слушай.
Un saka, klausies. Но мы же тебя ждём. Мы тебя ждём гайдам. Я говорю, я гриппом заболел. Я сказал, я с гриппом сейчас. Я так плохо себя чувствую. Ты слегка ютос. Я просто не знаю, как я дойду вообще до самолёта. Я не знаю, как я вообще доеду туда. Кайсер решает тихо из лидмашины. И знаете, он ничего не сказал. Он ничего не тается, знаете. Он говорит: "Послушай". Он считает: "Клаусес". А опять тебя дьявол к нам не пускает. Откал Вэлс тебя пе мус не лайж. И положил трубку. Он нолика клаусела. Зачем он это сказал? Прежде чем что тается. Мы должны в жизни все делать на зло дьяволу. Mums visa dzīvē jādara par spīti vēlnam. Ja ir kaut kāda šķēršļa. Это не значит, что что-то ты неправильно делаешь. Tas nenozīmē, ka tu kaut ko nepareizi dari. Скорее всего, ты правильно все делаешь. Visdrīzāk tu pareizi. Если ты все правильно делаешь. Ja tu visu pareizi dari. То будут преграды. Tad būs šķēršļi. Но с Богом мы все решаем. Bet ar Dievu mēs visu atrisinām. Amen. И я позвонил секретарю. Es pazvanīju sekretāram. Говорю, бери на завтра билет. Pasūti biļetes. Я лечу. Es lidoju. И мы сели на машину. Mēs iekāpām mašīnā. Приехали в аэропорт. Atlidoju, atbraucām uz lidostu. А в аэропорту туман. Lidostā migla. Снег. Снег. Все замерзает. Viss. Полоса замерзла. Viss ir sasalis. Мы сели в самолет. Iekāpām lidostā. Самолет 2 часа ездил по взлетной полосе. 2 часа ездил по взлетной полосе. 2 stundas. Я уже думал, что я никогда не взлечу. Es jau domāju, ka es nekad nepacelšu. Но мы взлетели. Bet mēs pacēlām. И мы прилетели в Киев. Mēs atlidojām uz Kijevu. Пока прилетели в Киев. Kamēr uz Kijevu. Второй самолет улетел. Otra lidmašīna aizlidoja. Я позвонил братьям. Es pazvanīju brāļiem. Я говорю, есть какие-то храбрые люди. Ir kādi drosmīgi. Смелые люди. Drosmīgi которые cilvēki. Бы могли меня отвезти 500 километров. Kas varētu man 500 по гололёду. Паизвест 500 по морозу. По салу, по... И один сказал, я могу. По кайл-леду viens teica, я, и мы сели на машину. Iekāpām mašīnā. И он ехал 160 километров в час. Viņš brauca 160 км/h. И там был страшный гололёд. Un tas bija vienkārši... Я говорю, что ты делаешь? Мелнайс ледус. Es prasīju, ko tu дари? Мы сейчас разобьёмся. Mēs tev līdz nositīsim. Он говорит, ну ты же в машине. Tu taču esi mašīnā. Значит, все будет нормально. Tātad viss būs kārtībā. Я говорю, не надо так рассчитывать. Es saku, nevajag tā. Это неправильно. Tas nav pareizi tā uzskatīt. Лучше ездить нормально, чтобы мы нормально доехали. Labāk brauc normāli. Ну же, кто его знает, как оно там все сработает? Но самое интересное. Kā viss nostrādās. Вы приехали вовремя. Pats mēs aizbraucām laicīgi. Прямо на служение. Tieši uz dievkalpojumu. И Бог действовал могущественно. Un Dievs varenā veidā darbojas. Многие люди получили свободу. Daudz cilvēku saņēma dziedināšanu. Из них вышли бесы. Из отбривоши. Я знаю, почему я не должен был туда приехать. Un es zinu, kāpēc. Потому что дьяволу это не нравится. Kāpēc vēlns negrib. Дьяволу никогда не нравится. Vēlnam nekad nepatīk. Когда Иисус приходит. Kad Jēzus atnāk. И по пути. Un pa ceļam. Иисуса Христа. Jēzum Kristum. Всегда будет препятствие. Vienmēr ir šķēršļi. Братья и сестры, не бойтесь препятствий. Nebīstieties šķēršļi. Иисус хочет тебя исцелить. Jēzus grib tev dziedināt. Иисус хочет убрать твою болезнь. Амен. Jēzus grib paņemt prom tavu slimību. На море была тишина. Un uz šīs jūras bija klusums. И они приплыли на берег. Un viņi atpeldēja uz krastu. И они приплыли как раз в то место. Un viņi atpeldēja tieši tajā vietā. Где жил один парень. Kur dzīvoja viens Džeks. Это был необычный парень. Tas bija neparasts Džeks. Это был человек, в котором жило 4000 бесов. Tas bija cilvēks, kurā dzīvoja 4000 ļauno garu. Kad tevī dzīvo viens ļaunais gars. Один демон. Viens demons. Это уже опасный человек. Tas jau ir bīstams cilvēks. Amen. Amen. Потому что человек даже с одним демоном. Jo cilvēks pat ar vienu demonu. Он может кого-то убить. Viņš var kādu nogalināt. Может кого-то зарезать. Kādu nodurt. Он может стать наркоманом. Viņš var kļūt par narkomānu. Алкоголиком. Alkoholiķis. Он может бросить свою жену. Viņš var pamest savu sievu. Он может пойти к проститутке. Viņš var aiziet pie prostitūtes. И заболеть СПИДом. Un saslimt ar... Потому что демоны. Aids un... Они живут в людях. Tie dzīvo cilvēkos. Для того, чтобы просто портить людям настроение. Nevis vienkārši tāpēc, lai cilvēki gastāvu kubūju. Демоны живут в людях. Демон dzīvo чтобы cilvēkos. Чтобы погубить человека. Lai pazudināt cilvēku. Слушай, дьявол это не просто какое-то там, ну, я не знаю, как там, какой-то барабашка такой, да? Tas nav vienkārši vēlns kaut kāds tur... Я не знаю, вас шутят об этом или нет. У нас в Украине шутят. Mums Ukrainā vēlna no mērķis. Убить человека. Ir nogalināt cilvēku. Разрушить семью. Izārdīt ģimeni. Разрушить отношения. Izārdīt attiecības. И если в человеке живёт демон. Un ja cilvēkā dzīvo demons. То у этого человека плохая судьба. Tad šim cilvēkam ir slikts liktenis. Я говорю, если в человеке живёт демон. Ja cilvēkā dzīvo demons. У человека плохая судьба. Cilvēkam ir slikts liktenis. Иногда люди говорят. Dažreiz cilvēki saka. Он кто-то заболел и умер. Заболел? И умер. А, saslim un nomira. Pēkšņi. Люди говорят.
Cilvēki saka: "О, смотри, семья распалась." Redz, ģimene izjuka. Кто там в катастрофе погиб? Kāds katastrofā gāja bojā? Ну, наверное, судьба такая. Ну, laikam liktenis tāds. Наверное, судьба такая. Laikam liktenis tāds. Братья и сёстры. Брали массы. У нас хорошая судьба. Mums ir labs liktenis. Если мы живём с Богом. Ja mēs dzīvojam ar Dievu. И если Бог живёт в нас. Un ja Dievs dzīvo mūsos. Amen. Amen. Но если в человеке живут демоны. Bet ja cilvēkā dzīvo dēmoni. Дьявол сделает плохую судьбу. Vēlns izdarīs и неважно кому. Liktenis un nav svarīgi. Молодым людям. Jauniem cilvēkiem. Людям среднего возраста. Vidēju gadu gājumu. Пожилым людям. Vecā gadu gājuma. И написано, что этот человек. Un rakstīts, ka šis cilvēks. В нём жило 4000 бесов. Šajā cilvēkā dzīvo 4000 демонов. И он был очень свирепый. Un viņš bija ļoti tāds. Он был злой. Он был такой злой. Viņš bija tik dusmīgs. Что там никто не ходил. Ka neviens люди боялись там ходить. Cilvēki baidījās tur staigāt. Очень злой человек. Jo viņš bija ļoti ļauns cilvēks. И он был злой не потому, что он сам по себе был злой. Nu, nevis tāpēc, ka viņš pats pa sevi bija ļauns. Потому что в нём жили злые духи. Jo viņā dzīvoja ļaunie gari. Amen. Amen. Можем ли мы изменить людей? Vai mēs varam izmainīt cilvēku? Мы можем изменить людей. Mēs varam izmainīt cilvēku. Если мы отделим людей от демонов. Ja mēs atdalīsim cilvēku no dēmoniem. Все люди станут хорошими. Visi cilvēki būs labi. Amen. Amen. Плохих людей не бывает. Sliktu cilvēku nav. Все люди хорошие. Visi cilvēki ir labi. Бесы, которые в них живут. Ļaunie gari, kas viņos dzīvo. Они плохие. Tie ir ļauni. И этот человек, он сейчас цилвакс. Он вёл себя как сумасшедший. Viņš sevi uzvedās kā. Biblia говорит, он бился головой об стенку. Viņš sita galvu ap sienu. И когда люди смотрели на него? Un kad cilvēki skatījās uz viņu? Он был весь в синяках. Viņš bija zilumos. Он весь побитый был. Viņš bija sasis. Потому что демоны мучили его. Jo demoni viņu mocīja. И он ударялся головой об стену. Viņš ar galvu, Так же Библия говорит. Tāpat Bībele saka. Бесы поднимали его. Demoni viņu pacēla. И он бежал в пустыню. Un viņš skrēja tuksnesī. И он бегал по пустыне. Un viņš skrēja pa tuksnesī. Он не контролировал себя. Viņš sevi nekontrolēja. Злая сила, которая в нём. Ļaunais spēks. Она его контролировала. Tas viņu kontrolēja. Она заставляла его делать то, что он не хотел. Tā piespieda viņu darīt to, ko viņš negribēja. Ко мне пришла одна женщина. Pie manis atnāca viena sieviete. И она говорит: "Пастырь." Viņa teica: "Mācītāji." Мы прожили с мужем 30 лет. Mēs ar vīru 30 gadus dzīvojām. У нас взрослые дети. Mums ir pieauguši bērni. У нас всегда всё было хорошо. Mums vienmēr viss bija labi. В один день. Vienu dienu. Он проснулся утром. Pamodās no rīta. Собрал чемоданы. Savāc čemodānus. И сказал: "Жена, я тебя ухожу." Un viņš pateica: "Sieva, viss." Веселей, веселей, брат. Веселей. Он сказал: "Я тебя ухожу." Es no tevis eju projām. Она сказала: "Почему?" Viņa saka: "Kāpēc?" Что произошло? Kas noticies? Я он ушёл. Он ещё изгая. Я говорю: "Сестра." Es saku: "Māsa." Может быть, ты женщина кровопийца. Varbūt tu esi sieviete, kas asins dzēr. Ты просто выпила ему всю кровь. Vienkārši izdzēra viņam visu asins. И он на тебя обиделся и ушёл. Viņš uz tevi apvainojās un aizgāja. Она говорит: "Нет." Viņa saka: "Nē." Мы всегда хорошо жили. Mēs vienmēr labi dzīvojām. Но у меня, говорит, история такая есть. Un man ir tāds stāsts. У мужа на работе. А вирам дарба. У них большая фирма. Viņiem ir liela firma. У них в штате числится колдун. Viņiem darbinieku sarakstā ir burvis. Kaldun štate. Kā darba vieta. Он колдует. Viņš bur. Чтобы товары продавались. Lai preces pārdotu. Чтобы продавались их товары. Lai viņu preces pārdotu. И он колдовство совершает. Un viņš veic šos rituālus. И когда-то мы были на одном вечере. Un mēs bijām vienā vakarā. И я сказала: "Я христианка." Es pateicu: "Es esmu kristiete." И этот колдун посмотрел на неё. Un šis burvis paskatījās uz viņu. Он сказал: "Я тебе сделаю." Es tevi izdarīšu. И ушёл. Un aizgāja. И в один день. Un vienu dienu. 30 лет жизни. 30 gadu dzīvos. Муж развернулся. Vīrs pagriezās. Забрал чемоданы. Savāc čemodānus. И ушёл. Un aizgāja. Я говорю: "Сестра." Es saku: "Māsa." Если это было колдовство. Ja tas bija burvestība. Мы его вернём. Mēs viņu atgriezīsim. Если ты выпила ему кровь. Ja tu izdzēri viņa asinis. Мы его не вернём. Mēs viņu neatgriezīsim. Она говорит: "Это было колдовство." Я говорю: "Хорошо." Es saku: "Labi." Дьявол. Сатанс. Во имя Иисуса. Jēzus vārdā. Я разрушаю всякое колдовство. Es sagrauju jebkādu burvestību. И я приказываю всякому духу развода. Un jebkādam этому демону, который разрушил семью. Šim demonam, kas izārīja ģimeni. Vон! Prom. И он ушёл. Un viņš aizgāja. И через 3 дня. Un pēc 3 dienām. Муж с чемоданами. Vīrs ar čemodānu. Вернулся домой.
Atgriezās mājās. Она его даже не спрашивала. Viņam pat viņam nejautāja. Почему он вернулся? Kāpēc viņš atgriezās? Потому что она знала, почему он вернулся. Jo viņa zināja, kāpēc viņš atgriezās. Если демон ушел. Ja demons aizgāja. Муж хороший. Vīrs ir labs. Демон пришел. Demons atnāca. Муж плохой. Vīrs ir slikts. Что надо делать, братья и сестры? Ko vajag darīt, brāļi māsas? Надо гнать беса. Vajag dzīt garus. Amen. Amen. Я говорю, надо гнать беса. Ядзен гари. Как можно дальше от своей жизни? Cik iespējams tālāk Amen. No tās dzīves. Amen. Бог дал верующим власть. Dievs devis ticīgajiem varu. Наступать на змеи скорпионов. Uzkāpt uz šķūskām skarpiem uz jebkādu ienaidnieku spēku. Ничего вам не повредит. Nekas jums nekaitēs. Ничего вам не повредит. Nekas jums nekaitēs. Однажды мы были в Житомире. Mēs vienreiz bijām И пастор Алексей прижал. Un mācītājs Aleksejs Artur bija. Много собралось людей. Tur bija daudz cilvēku. Служение закончилось. Dievkalpojums beidzās. Мы вышли в фойе ДК. Mēs izgājām kultūras nam foyer. И там в фойе стоял такой высокий мужчина. Un tur stāvēja viens garaugums. Un lico было все морщинистое такое. Ļoti tāda grumbaina seja bija. Морщинистое лицо было все. Ļoti grumbaina seja. И там женщина стояла. Un tur stāvēja sieviete. И он вот так вот делал ей. Un viņš tā darīja viņai, tai sievietei. Вот точно так же само все начали смеяться. Он тешь тапат весь сака смеяться. Все начали тыкать пальцами смеяться. Весь сака радит. Что ты делаешь? Ко ты дары? И этот мужик повернулся. Он сейчас весь погрезас. И говорит, что смеетесь? Кое вы смеетесь? Я вам сегодня сделаю. Этим стоим порадишь. Что вы будете ночью все плакать? Кое вы снакти весь раудасе. И все замолчали. Он весь апклус. И я понял, что я главный. Un es sapratu, ka es esmu galvenais. Поэтому мне надо разговаривать. Tāpēc man jārunā ir. Я сказал, мужик, мы верующие. Es teicu, vecīt, mēs esam ticīgi. Поэтому ты будешь плакать. Tāpēc tu raudās. Он говорит, а ты плакать будешь больше всех. Viņš teica, tu raudās visvairāk par visiem. И я начал за него молиться. Un es sāku par viņu lūgt. Прямо там, на месте. Turpat uz vietas. Поднял руку. Pacēl roku. Es сказал, дьявол! Pateicu, пошел вон! Ей пром. И он начал кашлять. Un viņš sāka klepot. И он кашлял 5 минут. Un viņš klepoja 5 минут. 10 минут. 10 минут. И он не мог остановиться. Un viņš nevarēja apstāties. Я сказал, я уже не буду ждать, пока ты откашляешься. Es teicu, es vairs negaidīšu. И просто мы уже ушли, все. Mēs aizgājām vienkārši. Потому что у верующих. Jo ticīgajiem. Больше власти. Ir vairāk varas. Чем у дьявола. Nekā Satana. Amen. Amen. Я покупал участок одной один земли. Es pirku vien zemesgabalu. И соседи вышли. Соседи. Un iznāca kaimiņi. И они сказали, мы тебе не продадим этот участок. Un teica, mēs tev nepārdosim šo zemi. Я все равно его куплю. Es vienalga nopirkšu. Они говорят, если ты его купишь. Ja tu nopirksi. Мы тебя заколдуем. Mēs tevi nobursim. Я говорю, это самое меньшее, чего я могу испугаться. Un tas ir pats mazākais, no kā es varētu sabīties. Вот самое меньшее, чего я могу испугаться. Tas ir pats mazākais, no kā es varētu сабиться. Это вашего колдовства. No šīs jūsu burvestības. Я купил участок. Un es nopirkšu zemi gabalu. И построил там дом. Un uzcēlu tur māju. И все хорошо. Un viss labi. Аминь. Amen. У нас есть власть. Mums ir vara. Власть над дьяволом. Vara pār Sātanu. И знаете, люди не понимали. Un cilvēki nesaprata. Что в этом человеке дьявол? Ka šajā cilvēkā ir Поэтому они его боялись. Tāpēc viņi baidījās. Они обходили его кругом. Tie gāja viņam apkārt līkumiem. Но Иисус понимал, почему он такой. Bet Jēzus saprata, kāpēc viņš ir tāds. Знаете, я всегда был таким тихим человеком в жизни. Es vienmēr dzīvē esmu bijis tāds klusis cilvēks. И в своем классе я был самый слабый. Un savā klasē es biju pats vājākais. И самый худой был всегда. Un pats tievākais vienmēr. И на физкультуру даже не ходил. Un pat uz fizkultūru nestaigāju. Вот, потому что у меня сердце стучало громко. Un man sirds skaļi klauvēja. Вот, и я всегда боялся бандитов. Un vienmēr baidījos no bandītiem. Я всегда боялся таких вот, знаете, наркоманов и алкоголиков. Man bija bail no narkomāniem un alkoholiķiem. Боялся всяких спортсменов. No visādiem sportistiem. И потом я стал верующим. Un tad es kļuvu ticīgs. И Бог дал мне власть над дьяволом. Un Dievs deva varu pār Сатану. И сегодня наша церковь. Un Бил двоих. Viņš divus nositis ir. Но он пришел к Иисусу. Bet viņš atnāca pie Jēzus. И мы знали из него дьявола. Un mēs no viņa Satana izzinām. И сегодня он добрый. Un šodien viņš ir labs. Он такой добрый, как слон. Tik labs kā zilons. Он никого не обижает. Viņš nevienu он такой хороший. Neabižo. Viņš ir labs. Потому что дьявол, который живет в людях. Tāpēc, ka vēlns, kas он делает cilvēku, людей плохими. Viņš padara cilvēkus. И этот человек. Un šis cilvēks. Он мучился. Viņš mocījās. Потому что демоны жили в нём. Jo demoni viņā dzīvoja. И демоны не давали ему нормально жить. Un nedeva viņam normāli dzīvot. Но Иисус пришёл к нему. Bet Jēzus atnāca. И посмотрел ему в глаза. Paskatījās viņam acīs. И демоны сказали. Un demoni teica. Можно нам уйти куда-нибудь, только не в ад.
ад. Varam mēs kaut kur iet tikai ne uz elli. Можно нам уйти в свиней. Varam mēs iet cūkās. Иисус сказал хорошо. Jēzus teica labi. Идите в свиней. Ejiet cūkās. И знаете, свиньи. Ziniet cūkas. Обычно это очень спокойные животные. Ziniet, tie parasti ir ļoti mierīgi dzīvnieki. Они любят лежать. Viņiem patīk gulēt. И есть. Un ēst. И лежать. Un gulēt. И есть. Un ēst. И обычно они лежат и едят. Просто они гуль у нас. Они больше ничего не делают. Vairāk neko nedara. Они не бегают. Viņi neskrien. Не прыгают. Не лакают. Им не хочется прыгать по горам. Viņiem negrib. Им не хочется бегать по полю. По лауку скрен. Обычно им хочется лежать. Viņiem gribās gulēt. И кушать. Un ēst. И это даже хорошо, когда свинья лежит и кушает. Tas pat ir labi, kad cūka guļ un ēd. Tada viņu sala такое толстое. Tad šīs sala ir speķis ir tāds bies. Amen. И вот они лежали, эти свиньи. Un šīs cūkas spokojnie. Gulēja mierīgas. Иисус сказал демонам. Un Jēzus teica demoniem. Выйдите. Izejiet. И в свиней. Un cūkās. И демоны вошли в свиней. Un demoni iegāja cūkās. И все свиньи встали. Un visas cūkas piecēlās. И они решили прыгать с горы в воду. Un nolēma lekt no... Прыгать с горы в воду. Они начали прыгать с горы в воду. Прыгать с горы в воду. Прыгать с горы в воду. Лец, и знаете, что с ними произошло? Un ziniet, kas ar viņiem notika? Они все утонули. Tās visas noslīka. Я не думаю, что так это... Вернее, этого нет в Библии. Tas nav Bībelē. Но я бы хотел вам это сказать. Es jums gribētu to pateikt. Я думаю, что Иисус взял этого парня. Es domāju, Jēzus paņēma to čali. Он его подвел к этому морю. Viņš pieveda pie jūras. И там плавали трупы свиней. Un tur bija... Там их было много. Līķi, cūku līķi. Трупов свиней было много. Tur bija daudz viņu. И он ему сказал, смотри. Viņš teica, redzi. Если бы бесы жили в тебе. Ja demoni dzīvot tevi. Ты бы там плавал. Tu tur vienu dienu peldēt. Но Иисус тебя освободил. Bet Jēzus tevi atbrīvoja. Чтобы ты прожил длинную счастливую жизнь. Lai tu dzīvotu ilgu un laimīgu mūžu. И чтобы ты там не плавал. Un lai tu tur nepeldētu. Чтобы ты жил долго и счастливо. Lai tu dzīvotu ilgu un laimīgu. 120 лет. 120 gadus. Аминь. Амен. Если у человека нет бесов. Ja cilvēka nav demoni. Он может жить долго. Viņš var dzīvot ilgi. Но если есть бесы. Bet ja ir demoni. Они найдут. Tie atradīs. Как погубить человека. Kā pazudināt cilvēku. Они найдут, как уничтожить человека. Viņi atradīs, kā iznīcināt. И это было препятствие. Un tas bija šķērslis. Иисус прошел это препятствие. Jēzus pārkāpa arī šo šķērsli. Знаете, Иисус Христос. Jēzus Kristus. Хочет помочь каждому. Grib palīdzēt ikvienam. Но на его пути. Bet viņa ceļā. Чересчур много препятствий. Ir pārāk daudz šķēršļu. Чересчур много преград. Ir pārāk daudz šķēršļu. Я думаю, наступит время. Es domāju, būs laiks. Когда Иисус исцелит всех. Kad Jēzus dziedinās visus. Все больные исцелятся. Visi slimie dziedināsies. Верующие люди. Ticīgi cilvēki. Они будут заходить в больницы. Tie ies slimnīcās. И больницы будут опустошаемы. Un slimnīcas tās iztukšos. Люди будут уходить из больниц. Cilvēki aizies no slimnīcas. Просто здоровые люди. Vienkārši veseli cilvēki. Но есть препятствия. Bet ir šķēršļi. Климат это препятствие. Климатс тас ир. Атмосфера это препятствие. Атмосфера тас ир шķēršļi. Прежде чем помочь кому-то. Pirms palīdzēt Нужно kādā. Изменить атмосферу. Vajag izmainīt atmosfēru. Нужно изменить климат. Vajag izmainīt klimatu. Нужно чтобы была атмосфера веры. Vajag, lai būtu ticības atmosfēra. Чтобы когда ты слышишь слово Божье. Kad tu dzirdi Dievu vārdu. Ты не ленился. Tu nebūtu. А кричал: "Аминь!" Nevis slinkot, bet teikt: "Amen." Amen. Amen. Для того, чтобы изменилась атмосфера. Lai izmainītos atmosfēra. Надо изгнать демонов. Jāizdzen demoni. Amen. И когда Иисус изгнал демонов. Un kad Jēzus izdzen demonus. Этот парень изменился. Šis puisis izmainījās. Он просто изменился. Viņš vienkārši izmainījās. И знаете, как он изменился? Un ziniet, kā viņš izmainījās? Он причесался. Viņš saķemējās. И он надел рубашку. Un uzvilka krēklu. Amen. И он ходил. Un staigāja. По Венспилсу. Pa Венспилу. И люди его встречали. Un cilvēki viņu satika. И говорят: "Ничего себе, тебе причесали." Un teica, nu gan tevi saķemējuši. Вот это тебя причесали. Ну, он тебя гон лаб сатемеешь. Был же нормальный парень. Нормал с Джекс. Пил водку с нами. Дзер шнябе ар мумс бит. Курил наркотики. Пипе наркотикас. Ты пошел в ту церковь. Ты айзгай в ту базниц. Тебя там причесали. Ты утр сатемей. Теперь ты ничего не делаешь. Так это варш тев не дари. Это ты особый человек стал. Так это есть ипаш человек. И он был свидетельством. Un viņš bija kā liecība. Для всех людей вокруг. Visiem cilvēkiem apkārt. Все люди удивлялись. Visi cilvēki brīnījās. Что Бог делает с человеком? Ko Dievs dara ar cilvēku? Братья и сестры! Брали un māsas! Бог меняет людей!
Dievs maina cilvēkus. Я говорю, Бог меняет людей. Dievs maina cilvēkus. Amen. Amen. Когда дьявол уходит. Kad vēlns aiziet. Люди меняются. Cilvēki mainās. Мы должны быть людьми веры. Mums jābūt ticības cilvēki. Kas padzen vēlnu. Ну хотя бы начни со своей жизни. Kaut vai no savas Плохое dzīves. Настроение. Slikta atmosfēra. Slikta atmosfēra. Kaži satanā. Pasaki satanā. Va imē Jēzusa. Jēzus vārdā. Pašol vod iz mojej žizni. Ej prom no manas dzīves. I tebi lēkši stanet. Un tev vieglāk paliks. Ja tev garantīruju. Es tev garantēju. Kada tu naidžoš vragā. Kad tu atradīsi ienaidnieku. Tu būdīs znaēt, na kavo zlost vylivāt. Tu zinās, uz ko nekam izgāst. Amen. Amen. A ty ne znaēš. Bet tu nezini. Poetomu muž biednī. Tu esi nabaga vīrs. I biednā žena. Vai nabaga sieva. Ty visu zlost na nich vylivāš. Visu nekam uz viņiem. Vai uz bērniem. Ani ne vinovati. Diavol nav vainīgs. Vēlns ir vainīgs. Amen. Amen. I Jēzus pašol dalše. Un Jēzus gāja tālāk. I napisano jevo vstretili pastuhi. Un viņu satika gani. Ja viņi skazali, Jēzus. Viņi teica, Jēzu. Ty ne pojdeš dalše. Tu neiesi tālāk. Ty ne pojdeš dalše. Tu neiesi tālāk. Eta ne naša cerkav. Šī nav mūsu draudze. U nas drugaja cerkav v Latvii. Mums cita draudze Latvijā. Luterāņu. U nas tak ne učat. Mums tā nemāca. У нас так не проповедуют. Tā nesludina. У нас так бесов не изгоняют. Tā demonus neizdzen. И Иисус не стал с ними спорить. Un Jēzus ar viņiem nestrīdējās. Он просто ушёл. Viņš vienkārši aizgāja. Знаете, мы не должны спорить с людьми. Mums nav jāstrīdās. Люди это не наши враги. Cilvēki nav mūsu ienaidnieki. Наш враг это дьявол. Mūsu ienaidnieks ir vēlns. Не спорь с людьми. Nestrīdies ar cilvēkiem. Никому ничего не надо доказывать. Nevienam nekas nav jāpierāda. У нас среди людей врагов нет. Cilvēku vidū mums ienaidnieku nav. Jēzus ļubit ļudī. Jēzus mīl cilvēku. Jēzus ļubit visus ļudī. Jēzus mīl visus cilvēku. Jēzus mīl katru cilvēku. Mēs cerkav Božie. Mēs Dieva draudze. Mēs toži ļubim každavo cilvēku. Mēs arī mīlam katru cilvēku. Raznih ļudī. Dažādus cilvēku. Mēs priņemājam raznih ļudī. Mēs pieņemam dažādus cilvēku. Mēs apšējamies raznimi ļudmi. Draudzējamies ar dažādiem cilvēkiem. Потому что мы знаем, что наши враги – это не люди. Jo mēs zinām, ka mūsu ienaidnieki nav cilvēki. Jēzus сказал этому одержимому. Un Jēzus teica šim apsēstējam. Пойди к своим. Ej pie saviem. И расскажи им. Un pastāsti viņiem. Что с тобой сделал Господь? Ko tev Dievs ir darījis? И этот бывший одержимый. Un šis bijušais apsēstais. Он пошёл по квартирам. Un aizgāja pa dzīvokļiem. Он звонил людям домой. Viņš zvanīja cilvēkiem mājās. Ja viņi smotrieli na nivo. Tie skatījās uz viņu. I on byl v bielej rubaške. Un bija baltā kreklā. I pričosanī. Un saķemēts. I oni govorili, ničivo sebe. Un viņi teica, nu gan. Što s tobой Gospod sdelal? Ko ar tevīm Dievs ir darījis? Amen. Amen. I oni verili. Un viņi ticēja. Знаете, однажды я проводил служение. Vienreiz es, man bija dievkalpojums. I v konci zala. Zāles beigās. Появился пожилой мужчина. Vīta parādījās tāds vīrs gados. Sa svojim sinam. Ar savu dēlu. I etat sin byl vypivši. Un šis dēls bija iedzēris. I ja propovieduval dalše. Un es turpināju sludināt. I ja govoru, Jēzus vse možet. Es saku, Jēzus visu var. I etat pariņ. Un šis vīrs. Un prišol čeriz visu zālu. Puisis atnāk caur visu zālu. Vylis na scenu. I uzkāp uz skatuves. I govorit. Un saka. Ja alkoholik. Es esmu alkoholiķis. Pomagi mne. Palīdzi man. Я за него помолился. Es par viņu palūdzu. Помолился прямо там на сцене. Turpat uz skatuves palūdzu. И знаете, в этот день. Un ziniet, tajā dienā. Бог его освободил. Dievs viņu atbrīvoja. Через год. Pēc gada. Он приехал учиться на библейскую школу. Viņš atbrauc mācīties Bībeles skolā. И всякий раз, когда к нам люди приезжают на библейскую школу. Un katru reizi, kad cilvēki atbrauc uz Bībeles skolu. Мы их посылаем евангелизировать. Mēs viņus sūtam evangelizēt. Ходить по квартирам. Iet pa dzīvokļiem. Звонить в квартиры. Piezvanīt pie durvīm. Говорит, здрасте. Pateikt labdien. Мы верим в Иисуса Христа. Mēs ticam Jēzum Kristum. И этот парень. Un šis puisis. Который был алкоголиком. Kas bija alkoholiķis. Он пошел куда-то позвонил. Viņš aizgāja kaut kur piezvanīja. И двери открыл один шахтер. Un viens šahtas darbinieks ogledājās atvērt durvis. Mums pilsētā visi ir ogledrači. Все на шахте работают. Visi strādā šajās ogledraktuvēs. Tur bija jūrnieki. И один шахтер открыл. Tie ir tikai šitie ogledrači. И он говорит, Un viņš saka. Вы верите в Иисуса Христа? Jūs ticat Jēzum Kristum? Šahtjor говорит. Ну послушайте. Tas ogledrats saka, nu klausies. Мы живём в 21 веке. Mēs dzīvojam 21. Gadsimtā. Учёные. Zinātnieki. Давно доказали. Ir пиерадиш сам. Бога нет. Дьявола. И вообще ничего нет. Un vispār nekā nav.
Земле 100 миллионов лет. Земля ир 100 миллионов гадов. А может даже миллиардов. Варбут миллиарды пат. Ничего нет. Нека нау. Ученые были в космосе. Зинатнек бий космоса. Ученые расщепили атом. Садалия атому. Парень, Бога нет. Веци дьева нау. Бога нет. Дьева нау. Ученые доказали. Зинатнек пирадия. Этот парень говорит. Он сейчас пояси сака. А знаете, кто мой папа? А знает, кто сын мой стец? А тут сказал, кто? Кас винч ир? Он говорит, мой папа. Mans tētis profesor. Ir profesors. Člen akadēmija nauk. Ir zinātņu akadēmijas loceklis. Viņš ir zinātnieks. I on učonī visu savu žizni. Un viņš ir zinātnieks visu savu mūžu. I visu savu žizni. Un visu savu dzīvi. Izmantojot visus savus diplomus. Izmantojot visus savus diplomus. Visus savus zinājumus. Visas savas zināšanas. Un pēc tam svabudīt mani no alkoholizma. Viņš mēģināja man atbrīvot no alkoholizma. Ничего не получилось. Viņam nekas nesanāca. No Jēzus Kristus. Bet Jēzus Kristus. Sdēlē tas za 5 minūtes. Izdarīt to 5 minūšu laikā. Amen. Amen. При чем тут ученые? Братья и сестры. Брайан Массас. Нам не надо ни с кем спорить. Мумс не арвен на уястридас. Нам есть что показать. Mums ir ko parādīt. Наш Бог великий. Mūsu Dievs ir varas. Наш Бог творит чудеса. Mūsu Dievs dara brīnumus. Я знаю это. Es zinu to. Что многие люди. Ka daudz cilvēku. Если бы из них не знали бесов. Ja no viņiem neizdzītu ļaunos garus. Они давно лежали бы на кладбище. Viņi sen būtu kapsētā. Но дьявол ушел от них. Bet vēlns aizgāja no viņiem. И сегодня они живы. Un šodien viņi ir dzīvi. Они служат Богу. Viņi kalpo Dievam. Они проповедуют Евангелие. Viņi sludina Evangeliju. Они хорошие мужья и жены. Viņi ir labi vīri un sievas. Они хорошие родители. Viņi ir labi vecāki. Одна женщина. Viena sieviete. У неё был туберкулез легких. Viņai bija tuberkulozes. И туберкулез кости. Un kaulu tuberkulozes. И ВИЧ. Un HIV. И гепатит. Un hepatīts. Я этого не знал. Es to nezināju. Она пришла на служение. Viņa atnāca uz dievkalpojumu. И она сказала. Un viņa teica. Что здесь происходит вообще? Kas šeit vispār notiek? Это церковь. Šī ir draudze. Какая это ненормальная церковь. Kāda nenormāla draudze. Кричат. Kliedz. Орут. Бляуй. Что-то делают непонятное. Kaut ko nesaprotamu dara. И я сказал, надо покаяться всем. Es teicu, vajag visiem nožēlot grēkus. Visiem jānožēlo grēki. Un jau bija tuberkulos. Viņai bija tuberkulose. Tuberkulos kasti. Kaulu tuberkulose. Vič. HIV. I hepatīt. Un hepatīts. I un jau nebija šansu. Un nebija izredžu. Поэтому она вышла покаялась. Tāpēc viņa izgāja un nožēlot grēkus. Un mēs par viņu palūdzām. Через неделю. Pēc nedēļas. Она пошла в больницу. Viņa atnāca uz slimnīcu. Fiziatru. Pie fiziatru. И сделала снимки. Un izdarīja šos. И принесла снимки. Нофотографию он отнес шис принесла снимки врачу. Арстам отнеса. Врач посмотрел. Арст поскатиес. И говорит. Он сака. Наташа. Наташа. Кто сделал снимки твои? Кас тавас штос билдис ир тайсис. Это не твои снимки. Тас нау тавеяс. Это чужие снимки. Тас ир свешес. Позвала две медсестры. А пасаутс дивас медмасас. Говорит, возьмите ее под руки. Paņemiet viņu pie rokas. Проведите её в рентген-кабинет. Aizvediet uz rentgen-kabinetu. И не оставляйте её ни на минуту. Un neatstājiet ne uz minūti. Она только что подменила снимки. Viņa ir tikko nomainījusi. Чтобы она не подменила снимки. Lai viņa nesamaina šīs bildes. Не оставляйте её ни на минуту. Neatstājiet ne uz minūti. Ей сделали новые снимки. Jaunas bildes uzņēma. И она опять принесла снимки. А рентген uztaisīja atkal. И врач смотрела. Vārsts skaties. Она говорит, такое бывает. Tāds, tā mēdz gadīties. Один раз в 100 лет. Vienreiz 100 gados. Но вы не обольщайтесь. Bet jūs tuberkulos ir tāda zaraza. Tuberkulos nav tāda. Которая может вернуться. Tas var atgriezties. И недавно я эту Наташу видел. Un es to Natašu nesen redzēju. Она бабушка уже Наташа. Viņai ir babuška Natasha. У неё есть внуки. Viņai ir mazbērni. Я говорю, у неё есть внуки уже. Viņai ir mazbērni. И у неё полностью здоровые лёгкие. Un pilnīgi veselas. У неё нет гепатита. No hepatitis. И у неё нет ВИЧа. Un nav HIV. Это не ученые. Tie nav zinātnieki. Это Иисус Христос. Tas ir Jēzus Kristus. Как это происходит? Kā tas notiek? Я не знаю. Es nezinu. Но я знаю другое. Es zinu ko citu. Иисус очень хочет помочь каждому. Jēzus grib palīdzēt katram. Поэтому он так усиленно пробивался. Tāpēc viņš tā lauzās. Через это море Галилейское. Caur šo Galilejas jūru. Через этого одержимого. Caur šo apsēsto. Через этих пастухов. Caur šiem ganiem.
И в конце концов. Он галу гала. Он пробился. Виньш излаузас. И весь город собрался. Он виса пилсет. Почему собрался весь город? Капец санат виса пилсет. Потому что они этого парня причесанного видели. Я виньш резаешь его сатьяме то чал. Прическа их изменила. Виньш и они поверили. Виньи нотице. Если такого можно причесать. Я тадвар сатьяме. Значит Бог может все. Тад Диос ор вису. И собрались тысячи людей. Он санат тукшо. Окружили Иисуса. Апстая савкар Иезу. И толкали его там. Он вот так все рядом щита, были с Иисусом, рядом с Иисусом Блакс были. Езум. И вдруг Иисус сказал, он Иисус сейчас сака, кто-то ко мне прикоснулся. Кацман пескарас. Ученики говорят, Мазакли сака, к тебе все прикоснулись уже. Тео виси, я пескарас. Тебя уже все потрогали, Иисус. Тео виси, пайс ты кушай. Говорит, не-не-не. Он сака, не-не. Там был кто-то. Турбей кац. Кто прикоснулся ко мне с верой. Кас пескарас ман ар тицību. И это была женщина. Он та бей сиви. Которая страдала кровотечением 12 лет. Которая бей аши асинс. Чем она отличалась от других людей? Чем она отличалась от других людей? Ar ko viņa atšķīrās no citiem cilvēkiem? Она поверила. Viņa noticēja. Если я прикоснусь к Иисусу. Ja es pieskaršos Jēzum. Я сразу исцелюсь. Es dziedināšos. И она пробралась через толпу. Viņa izgāja caur pūli. И сама себе она бормотала. Un pati sev teica. Если только прикоснусь. Ja tikai pieskaršos. Да можно даже не к телу. Pat ne, varbūt ne pie miesas. Можно даже к одежде. Varbūt tikai pie drēbēm. Сразу выздоровею. Es izdziedināšos. Сразу выздоровею. Uzreiz dziedināšos. И она прикоснулась. Un viņa pieskārās. И тот же Un tajā pašā stundā. Источник крови иссяк. Šis, Иисус повернулся к ней и сказал. Pārstāja teicēt. Viera tvoja. Un Jēzus teica, ticība. Spasla tebe. Tava tevi izglābusi. И твоя вера тебя спасет. Un tava ticība tevi izglābs. Если твоя жена вера, она тоже тебя спасет. Ja tev ir dzīva ticība, tā tevi izglābs. Но вера это другое. Амен. Вера это то, что в сердце. Ticība ir tas, kas sirdī. И тут пришел человек. Un atnāca cilvēks. И он сказал, Иисус. Un viņš teica, Jēzu. Моя дочь, mana meita, она при смерти. Tā ir uz nāves gults. Она умирает. Viņa mirst. И это такая проблема. Un tā ir tāda problēma. Я не знаю, что делать. Es nezinu, ko darīt. И знаете, что сказал Иисус? Un ziniet, ko Jēzus teica? Он сказал, я приду. Es atnākšu. И исцелю. Un dziedināšu. Если у тебя есть проблема, ja tev ir problēma, хочешь сказать, скажу, что тебе скажет Иисус? Gribēs pateikšu, ko Jēzus teica. Он тебе скажет, я приду. Jēzus saka, es atnākšu. Я к тебе приду. Es pie tevis atnākšu. Мне не так легко было прийти. Nebija tik viegli atnākt. Но я приду. Bet es atnākšu. Не так просто прийти. Не так vienkārši atnākt. Мы же сами неверующие люди. Mēs ar jums esam neticīgi cilvēki. Вы помните, мы жили в Советском Союзе. Mēs dzīvojām padomu. Мы же страшными людьми были. Savienībā mēs bijām briesmīgi cilvēki. Мы все были атеистами. Mēs visi bijām ateisti. Крестили детей в православной церкви. Kristiem bērns pareizi. Для того, чтобы отнести их к бабке. Baznīcā tāpēc, lai aizvestu pie tantu ka vārdotāji. Это же страшно. Tas taču šausmas. Как можно в одну голову? Kā var vienā galvā? Засунуть три таких разных вещи. Salikt trīs tādas dažādas lietas. Атеист. Ateists. Коммунист. Komunists. Крестить детей. Крести бērнус. Чтобы отнести их к колдуне. Lai aizvest pie būrvens. У нас в голове куча препятствий. Mums galvā ir kauze ar šķēršļiem. Надо убрать все препятствия. Visi šie šķēršļi jānovāc. Иисус хочет тебе помочь. Jēzus grib tev palīdzēt. Иисус хочет тебя исцелить. Jēzus grib tev dziedināt. Иисус говорит: "Я иду к тебе". Jēzus saka: "Es nāku pie tevis". Он говорит: "Я иду к тебе". Ja es eju pie tevis. Я иду в твою жизнь. Es eju tavā dzīvē. Твою семью. Tavā ģimenē. В твой дом. Tavā namā. Твоё здоровье. Tavā veselībā. Твои отношения. Я иду к тебе. Attiecībās ar tevi. Иисус сказал, я приду. Jēzus teica, es atnākšu. И исцелю ее. Un dziedināšu viņu. И он взял отца за руку. Un viņš paņēma tevi pie rokas. И они пошли. Un viņi aizgāja. Они пошли по дороге. Viņi aizgāja pa ceļu. Они просто шли. Viņi vienkārši gāja. Шли с верой. Gāja ar ticību. Иисус знал, что он исцелит этого ребенка. Jēzus zināja, ka viņš dziedināšu šo bērnu. У отца появилась надежда. Bet tevum radās. Все будет хорошо. Cerību viss būs labi. Пусть у тебя будет надежда. Все будет хорошо. Иисус Христос может прийти в твою жизнь. Jēzus Kristus. Все будет хорошо. Я говорю, все будет хорошо. Saku, viss būs labi. И вот. Amen. Когда они уже преодолели большой кусок дороги. Un kad viņi nogāja garu ceļu gabalu jau. Им встретился человек. Viņiem ceļā bija cilvēks. Он встретил их по дороге. Viņš satika viņus pa ceļam. И он говорит, слушай. Viņš saka, klausies. Все, не надо Иисуса трогать. Viss neapgrūtina Jēzu. Не утруждай учителя. Neapgrūtina mācītāju. Уже все. Viss, jau viss. Уже ничего не поможет. Jau vairs nekas nelīdzēs. Эта девочка. Tā meitene. Она уже умерла. Viņa jau mirusi ir. Она уже умерла. Viņa jau mirusi ir. И когда он сказал эти слова. Kad viņš pateica šos vārdus. Иисус. Jēzus. Он перебил его.
Viņš viņu pārtrauca. Он его перебил. Viņš viņu pārtrauca. Знаете, нам нужно, чтобы Иисус, mums vajadzīgs, lai Jēzus, его слово, viņa vārds, звучало громче. Skanētu skaļāk. Amen. Amen. Слово Иисуса должно звучать громче. Jēzus vārdam jāskan skaļāk. В мире звучат много слов. Pasaulē skan daudz vārdu. И они наши мозги засоряют. Un tie piesārņo mūsu smadzenes. Слова неверия. Neticības vārdi. Jums gal не надо идти уже никуда. Viņi teica, nevajag iet vairāk. Отпусти Иисуса. Visu laid vaļā Jēzu. Но Иисус громко сказал. Bet Jēzus skaļi teica. Там восклицательный знак есть. Tur ir izsaukuma zīme. Gal, ne bojся! Viņš teica, nebīsties. Только веруй. Tikai tici. Не бойся. Nebīsties. Только веруй. Tikai tici. Amen. Amen. И этот мужик стоял. Он сейчас вир ставей. Я что-то не то сказал? Es kaut ko ne to pateicu? Когда ты с Иисусом? Kad tu ar Jēzu esi. Там другие правила. Tur citi noteikumi. Там другие законы. Tur citi likumi. Там надо верить. Tur jātic. Будешь верить? Ja ticēsi. Будь все нормально. Viss būs labi. Не будешь верить? Neticēsi. Ничего нормального не будет. Nekas normāls nebūs. Поэтому Иисус сказал: "Не бойся". Tāpēc Jēzus teica: "Nebīsties". Прямо в ухо ему. Tieši ausī. Громко. Skaļi. Только верь. Tikai tici. Только верь. Tikai tici. Все будет хорошо. Viss būs labi. Только верь. Tikai tici. Я бы многим людям. Un daudziem cilvēkiem. Я бы подарил им такого маленького карманного пастора. Es viņiem uzdāvināt tādu kāpats mācītāju. Чтобы ты его на плече посадил. Lai šeit uz kaus. И когда у тебя плохое настроение. Kad tev slikts garstāvoklis. Он тебе читал проповедь хорошую. Viņš tev labu проповедь веры. Он говорил, все нормально. Viss normāli. У тебя все получится. Viss tev izdosies. Аминь. Amen. Слово Божье. Dieva vārds. Должно перебить всякое дьявольское слово. Ir tam jāpārvar jebkāds velna vārds. Amen. Amen. Halleluja. Halleluja. Jūs kaut ne bojся. Viņš teica, nebīsties. Только веруй. Tikai tici. И они пошли дальше. Un viņi gāja tālāk. И когда они пришли. Un kad viņi atnāca. Там уже было что-то плохое. Tur jau bija kaut kas slikts. Там пришли люди. Atnāca cilvēki. У вас, наверное, нет таких людей. Jums, laikam, nav tādi cilvēki. В Латвии таких людей нет. В Латвии тогда человек нет. Но в Украине? Украина. Есть такие люди. Ir tādi cilvēki, которые профессионально плачут. Kas profesionāli raud. Они приходят на похороны. Viņi atnāk uz bērēm. Им не важно, кто умер. Viņiem nav svarīgi, kurš ir nomiris. Им не важно, кто умер. Viņiem nav svarīgi, kas nomiris. Они приходят поесть борща. Viņi atnāk boršu uzēst. И пирожки тоже взять. Un pīrādziņus paņemt. И еще им дадут по 5 евро. Un vēl viņiem pa 5 eiro iedos. Поэтому они приходят. Tāpēc viņi atnāk. Так, кто там? А, вот, да, все. Ой, на кого ж ты нас бросила? На кого ж ты нас покинула? Ой. Kāpēc tu mūs atstāji? Что там, борщ приготовился уже? Борщ jau gatav, сэр. Приготовился. Ой, на кого ж ты нас бросила? Kāpēc tu mūs atstāji? На кого ж ты нас покинула? Kāpēc tu mūs pameti? А пирожки там все нормально? Pīrādziņi cepās? Да. Viss labi? Мы и пирожки тоже будем, да. Пирадзинь сари. И можно курочки еще. Вар вистиня ари. Тоже курочку можно еще покушать там. Вистиня ари вар. И опять они садились. Ой, на кого ж ты нас бросил? Капец ты мус памяти. На кого ж ты нас покинула? Капец ты мус подставай. И они причитали там. Un viņi tur... Иисус туда зашел. Jēzus tur iegāja. Иисус туда зашел. Jēzus tur iegāja. И они плачут. Un viņi raud. Ну, как бы плачут. It kā raud. Как бы плачут. It kā raud. Папа. Tēvs. Он не плачет. Viņš neraud. Потому что он не понимает, что делать. Viņš nesaprot, ko darīt. Эти говорят, она умерла. Vieni saka, viņa ir mirusi. Иисус говорит, все будет нормально. Jēzus saka, viss būs normāli. Он ждет развязки. Viņš gaida risinājumu. Он не знает, что будет. Viņš nevar saprast, kas būs. Эти плачут. Un viņš nerauda. Иисус заходит. А те раud un Jēzus ienāk. Говорят, она не умерла. Jēzus saka, viņa nav mirusi. Она спит. Viņa guļ. И знаете, что сделали эти тетки? Ziniet, ko šīs tantes izdarīja? Они начали смеяться. Viņas sāka smieties. Они начали смеяться. Viņas sāka smieties. Они говорят, мы же знаем, когда человек умирает. Она умерла. Viņa nomirusi ir. Иисус говорит, не умерла. Jēzus saka, nav mirusi. Она спит. Viņa guļ. И мы ее разбудим. Un mēs viņu uzmodināsim. Смотри на жизнь. Skaties uz dzīvi. Глазами Иисуса Христа. Ar Jēzus Kristus acīm. Amen. Amen.
Когда кажется, что все безнадежно. Когда изскадас весь бесцеригий. Открой Библию. Отвер Библии. Послушай проповедь. Поклаусес Дьяколпоему. Все будет хорошо. Весь будет слабый. Я говорю, с Иисусом все будет хорошо. А Иезу весь будет слабый. И даже если плохо все начинается. Он пат я слыхты весь сакас. Все хорошо закончится. Весь слабый бейкс. Потому что у Иисуса всегда все хорошо закончится. Йо Иезу весь слабый бейкс. Даже когда его распяли и похоронили. Pat tad, kad viņu piesita krustā un apglabāja, viņš augšām cēlās. Amen. Amen. U Jēzusa nav traģēdija. Jēzum nav traģēdija. U viņo viss хорошо. Viņam viss ir labi. Он воскрес. Viņš uzcēlās augšā. Amen. Amen. И Иисус сказал. Un Jēzus teica. Так, уходите отсюда все. Izejiet ārā visi no šejienes. Давай вон отсюда. Visi prom. Все уходите. Visi izejiet. Останется папа. Paliks tēvs. Mama. Mama. И три ученика. Un trīs mācekļi. Пётр. Петрис. Яков. Якобс. Иоанн. Un Jānis. Фома говорит, можно я останусь? Томс teica, varbūt es varu palikt. Иисус говорит, нет. Не. С тобой чудеса не происходят. Ar tevīm brīnumi nenotiek. Иуда говорит, а можно я останусь? Иуда saka, varbūt es palikšu. Иисус говорит, нет, ты тоже уходи, пожалуйста, все, тебе не надо. Иуда, tu arī ej, lūdzu. Нам нужны люди. У которых есть вера. Mums vajadzīgi cilvēki, kam ir ticība. Слушайте, вам не надо ждать, что вера будет у одного пастора. Jums nevajag gaidīt, kad ticība būs mācītājiem. Нам нужна у каждому вера. Mums katram ir vajadzīga ticība. Каждому вера. Katram. И там, где есть атмосфера веры. Un tur, kur ir ticības atmosfēra. Там Бог творит чудеса. Tur Dievs dara brīnumus. Там Господь все меняет. Tur Dievs visu maina. И Он выгнал всех. Un viņš izdzina visus. Кто приносил плохую атмосферу? Kas atnesa sliktu atmosfēru. И там остались люди. Un tur palika cilvēki. Которые были полны веры. Kas bija pilni ticības. Papa и мама. Tēvs un mama. Они верили. Viņi ticēja. Пётр. Пēters. Яков и Иоанн. Jākabs un Jānis. Они тоже верили. Viņi arī ticēja. Если Иисус здесь. Ja Jēzus ir šeit. Все будет хорошо. Viss būs labi. Все будет хорошо. Viss būs labi. И атмосфера изменилась. Un atmosfēra izmainījās. Уже никто не плакал. Vairs neviens neraudāja. И никто не смеялся. Un neviens nesmējās. Уже все просто верили. Visi vienkārši ticēja. И когда люди просто верят. Un kad cilvēki vienkārši tic. Бог что-то делает. Dievs kaut ko dara. Просто верить надо. Vienkārši ticēja. Просто верить. Vienkārši ticēja. Я всегда об этом говорю. Es vienmēr saku. Твоя жизнь в твоих руках. Tava dzīve ir tavās rokās. Твоя вера. Tava ticība. Тебя спасает. Tevi glāba. Тебя исцеляет. Tevi dziedina. Дает тебе процветание. Дает тебе усплаукуму. Твоя вера. Твоя ticība. Меняет твою жизнь. Майна твою дзиви. Верующему. Ticīgais. Все возможно. Viņam viss ir iespējams. Если ты что-то хочешь изменить. Ja tu kaut ko vēlies izmainīt. Позаботься, чтобы иметь веру. Parūpējies par to, lai būtu ticība. Если ты будешь иметь веру. Ja tev būs ticība. Все будет хорошо. Viss būs labi. Я говорю, все будет хорошо. Viss būs labi. Amen. Amen. Если ты не будешь иметь веру. Ja tev būs ticība. Нет гарантии. Nav garantijas. Что все будет хорошо. Ka viss būs labi. Поэтому Иисус принес. Tāpēc Jēzus atnesa. Нам слово. Mums vārdu. Слово веры. Ticības vārdu. И он сказал, не бойся. Viņš teica, nebīsties. Просто верь. Tikai tici. Просто верь. Tikai tici. И он взял эту девочку за руку. Viņš paņēma šo meiteni pie rokas. И он сказал, вставай. Viņš teica, celies. И она встала. Un viņa piecēlās. И он отдал ее родителям. Un viņš atdeva šo meiteni vecākiem. Мне это очень нравится. Man tas ļoti patīk. Мне нравится детей отдавать родителям. Man patīk bērnus atdot vecākiem. Детей отдавать родителям. Bērnus Когда я общаюсь с родителями. Kad es runājos ar vecākiem. И эти родители. Un šie vecāki. Многие из них. Daudzi no viņiem. Они уже детей похоронили. Viņi bērnus jau bija apglabājuši. Они сказали, этот наркоман. Viņi teica, šis narkomāns. Ему уже ничего не поможет. Viņam vairs nekas nepalīdzēs. Ему уже ничего не поможет. Viņam nekas vairs nepalīdzēs. Одна мама сказала. Viena mamma teica. Я говорю, молитесь, мама. Es teicu, mama, lūdziet. Молитесь за сына. Lūdziet par dēlu. Она говорит, я молюсь. Viņa saka, es lūdzu. Чтобы он где-нибудь в подвале повесился. Lai viņš kaut kur pagrabā pakārtos. Я один раз поплачу. Un es vienreiz paraudāšu. И потом уже забуду об этом. Un pēc tam par to aizmirsīšu. Он испортил мне всю жизнь. Viņš man visu dzīvi sabojāja. Он 20 лет издевался надо мной. Viņš 20 gadus par mani ņirgājās. Он 20 лет мучил меня. Viņš 20 gadus mani mocīja. Он воровал деньги. Viņš zaga naudu. Он выносил всё из квартиры. Visu no dzīvokļa nesā. Я его выкупала много раз из полиции. No policijas daudzreiz izpirku. Он испортил всю мою жизнь. Viņš visu manu dzīvi izpostījis. Ну, знаете, Иисус Христос. Bet ziniet, Jēzus Kristus. Может всё изменить. Var visu izmainīt. И мы отдаём детей родителям. Un mēs atdodam bērnus vecākiem. Izmeņonnych. Izmainītus. Normalnych. Normalus. Счастливых. Laimīgus. Svobodnych. Brīvus.
Братья и сестры. Брали массас. Иисус все может. Jēzus visu var. Для него нет ничего невозможного. Viņam nav nekā neiespējama. И знаешь, где он сейчас? Zini, kur viņš tagad ir? Он идет к тебе. Viņš iet pie tevis. Amen. Amen. Он хочет тебе помочь. Viņš grib tev palīdzēt. Он хочет тебя исцелить. Viņš grib tevi dziedināt. Он хочет тебя благословить. Viņš grib tevi Он хочет решить твои проблемы. Viņš grib tavas problēmas atrisināt. Jēzum Kristum. У него обязательно есть чудо для тебя. Viņam obligāti ir brīnums priekš tevis. У него есть сила все менять. Viņam ir spēks visu mainīt. Однажды два апостола. Vienreiz divi apostoli. Pāvils un Sīla. Pāvils un Sīla. Они попали в тюрьму. Viņi nokļuva cietumā. Их избили. Viņus piekāva. На них одели кандалы. Uzlika šīs važas. И они оказались в темнице. Un viņi nokļuva šajā tumšajā cietumā. Они не стали обвинять друг друга. Viņi nesāka viens otru apvainot. Они не стали искать виновного. Nesāka meklēt vainīgo. Они просто взяли за руки. Paņēma pie rokas. И написано в Библии. Un rakstīts Bībelē. Они начали прославлять Бога. Sāka slavēt Dievu. Просто прославлять Бога. Vienkārši slavēt Dievu. Там, где люди верят. Tur, kur cilvēki tic. Там они молятся Богу. Tur viņi lūdz Dievu. И там они поклоняются Богу. Tur viņi pielūdz Dievu. Там они прославляют Бога. Tur viņi pielūdz Dievu. И когда они славили Господа. Kad viņi slavēja Dievu. Когда они поклонялись Богу. Kad viņi pielūdza. Написано. Rakstīts. Землетрясение пришло. Atnāca zemestrīce. И эта тюрьма поколебалась. Un šis cietums viņš sabruka. И двери открылись. Un atvērās durvis. И кандалы упали. Un šīs važas nokrita. И они вышли на свободу. Viņi izgāja brīvībā. Что произошло? Kas notika? Иисус вошел в эту темницу. Jēzus iegāja šajā cietumā. Иисус Христос. Jēzus Kristus. Он хочет прийти в твою жизнь. Viņš grib atnākt tavā dzīvē. Он хочет всё в твоей жизни изменить. Viņš grib visu tavā dzīvē izmainīt. Но тебе нужна вера. Bet tev vajadzīga ticība. И как выглядела вера Павла? Un kāda bija Pāvila ticība? Как выглядела вера силы? Kāda izskatījās silas ticība? Они просто славили Бога. Viņi vienkārši slavēja Dievu. Они просто поклонялись Богу. Viņi vienkārši pielūdza Dievu. Давайте мы закроем свои глаза. Aizvērsim mūsu acis. Скажи Иисус Христос. Pasaki Jēzu Kristu. Я верю, что ты идёшь ко мне. Es ticu, ka tu nāc pie manīm. И ты можешь мне помочь. Un tu vari man palīdzēt. Ты можешь совершить чудо. Tu vari izdarīt brīnumu. В моей жизни. Manā dzīvē. В моей семье. Manā ģimenē. В моих отношениях. Manās attiecībās. В моих финансах. Manās finansēs. Иисус, я верю. Jēzu, es ticu. Твоя сила могучая. Tavs spēks ir varens. Исцеляет. Tas maina. Благословляет. Svētī. И спасает. Un glāb. И я прошу тебя, Иисус. Un es lūdzu tevi, Jēzu. Пусть все препятствия уйдут. Lai visi šķēršļi aiziet. И твоё присутствие. Un tava klātbūtne. Будет в моей жизни. Ir manā dzīvē. Я верю в это. Es ticu tam. Давайте мы все поднимемся. Visi piecelsimies. Давайте мы все поднимемся. Visi piecelsimies. И давайте поднимем свои руки. Pacelsim mūsu rokas. И будем славить Бога. Un slavēsim Dievu. Поклоняться Богу. Pielūksim Благодарить Бога. Pateikties Viņam. Иисус, спасибо Тебе. Jēzu, paldies Tev. Слава Тебе. Слава Tev. Слава Тебе. Слава Tev. Аллилуйя. Аллилуйя. Мы поклоняемся Mēs Tev pielūdzam. Аллилуйя. Аллилуйя. Аллилуйя, Иисус. Мы славим Тебя. Mēs Tev slavējam. Превозносим Твоё имя. Mēs cildinām Tavu vārdu. Ты царь царей. Tu kungu kungs. Вся слава Тебе. Visa slava Tev. Всемогущий. Visu varenais. Бог великий. Varenais Dievs. Ты царь славы. Tu godības ķēniņš. Наполняй меня. Piepildi mani. Halleluja. Hallelujah. Shira la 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 blesso to loro loro loya. Lebra vide shigara la blessitia la glory glessia. Rebire glory le gleshigara la blesso. Hallelujah, Jesus, мы славим тебя, мы славим тебя, мы славим тебя. Мы славим тебя, славим тебя. Hallelujah. Святой, Аллилуйя! Бог всемогущий,
святой, святой. Давайте мы будем поклоняться Богу. Бог всемогущий, святой, святой, Бог всемогущий, святой, святой, Бог всемогущий. Закрой свои глаза, подними правую руку ладонью вверх. Поцел свою лабу руку за окшу, айзер свою ацис. Святой Дух. Святой Сгарс. Я прошу тебя. Айс лудзу тэм. Пусть сила исцеления. Лай дзидинашан спэкс. Наполнит каждую правую руку сейчас. Пепилд катрам шо лабу руку. И пусть исцеляющая сила. Лай дзидинашан спэкс. Уберет всякую болезнь. Paņem prom katru slimību. Iz každava tēla. No ikviena miesas. Iz žizni každava čilvēka. No katra cilvēka dzīves. Ja priņemāju eto. Es to pieņemu. Va īme Isusa. Jēzus vārdā. Ja blagadarju tebe. Un es pateicos tev. Ti Gospod silītil naš. Tu esi kungs mans ziedinātājs. I mi vierujem. Un mēs ticam. Što ti izsirēks vse naši nedugi. Ka tu visas mūsu vainas ziedē. Ранами твоими. Tavās brūcēs. Мы исцелились. Mēs esam cietināti. Ты послал слово своё. Tu sūti savu vārdu. Исцелил всех. Un cietināji visus. Мы славим тебя. Mēs slavējam tevi. Поклоняемся тебе. Pielūzam tevi. И следующие несколько минут. Un pa nākamās dažas minūtes. Мы будем дальше поклоняться Богу. Mēs turpināsim. Если в твоём теле есть болезнь. Ja tev ir dziedināšana. Положи правую руку на это место. Узлец уши свет свою руку. И сильно прижми. Он стипри песпит. Сильно прижми. Стипри песпит. Если у тебя много болезней. Я тебе дал слимибу. Положи руку на голову. Узлец уши галвас. И прямо сейчас. Он тещ тагад. Иисус Христос. Иисус Христос. Который есть целитель. Кастер дзединатайс. Он идет в твою жизнь. Винч нак дава дзиве. Положи правую руку. Uzlēs labo roku. Na miesto, kde ir bolēs. Kur ir šī slimība. I mi pradolžējam paklaņāca. Un mēs turpinam spielūkt.
visu varē. У кого-то артроз коленного сустава. И Дух Святой исцеляет тебя. Kādam ir ceļi gal, ceļi locītavs atroza un Dievs dziedina tevi. Есть человек, у которого камни в желчном пузыре. Ir cilvēks, kam ir akmeņi žultspūslī. И Бог исцеляет тебя. Un Dievs tevi dziedina. И есть кто-то, у кого щитовидная железа поражена. Ir kāds, kam vairāk ziedzeres bija sabojāts. И Господь исцеляет тебя. Un Dievs dziedina tevi. И есть человек, у которого повышено артериальное давление. Ir cilvēks, kam arteriālais spiediens paaugstināts. Длительное время. Ilgstošu laiku. И сила исцеления приходит. Un dziedināšanas spēks atnāk. И нарушено кровообращение. Un asins rite. И сердцебиение сильное. Un spēcīgs sirds. Сила исцеления приходит к тебе. Atnāk dziedināšanas spēks. И есть человек, у которого грыжи на позвоночнике. Ir cilvēks, kam ir mugurkaulis kriemeņi. Сила исцеления приходит. Dziedināšanas spēks atnāk. Я принимаю это во имя Иисуса. Es to pieņem Jēzus vārdā. Во имя Иисуса. Jēzus vārdā. Во имя Иисуса. Jēzus vārdā. И сильные мигрени у кого-то. Un kādam ir stipra мигрени. Izdziedināt. Во имя Иисуса. Jēzus vārdā. Я говорю всякий дух немощи. Jeb kāds nespēka gars. Дух болезни. Slimības gars. Vārd. Prom. Во имя Иисуса. Jēzus vārdā. Halleluja. Halleluja. Dievs visu varēs, svētais, svētais, Dievs visu varēs. Halleluja! Svētais, svētais, Dievs visu varēs. Дух Святой, Святой Гарс. Я молюсь, чтобы ты исцелил каждого. Es lūdzu, lai tu dziedini katru. И есть какая-то женщина, у тебя опухоль в яичниках. Ir sieviete, kam ir audzējis lovīcās. Dziedinies tagad. И у кого-то есть бесплодие. Un kādam ir neauglība. Бог тебя исцеляет. Dievs tevi dziedina. Просто принимай это верой. Vienkārši ticībā saņem to. Благодари Иисуса. Pateicies Jēzum. Скажи спасибо тебе, Иисус, спасибо тебе. Saki paldies Tev, Jēzus, paldies Tev. Спасибо тебе, что ранами Твоими мы исцелились. Ka Tavās брūcēs mēs esam dziedināti. И есть кто-то, у кого шишка в груди. Ir kāds, kam krūti ir бубулс. Dziedināts. Сила Иисуса. Jēzus spēkā. Мы принимаем это. Mēs pieņemam to. Спасибо тебе, Иисус. Paldies Tev, Jēzus. Слава тебе, Господь. Слава Tev, Спасибо тебе, Иисус. Paldies Tev, Jēzus. Спасибо тебе, Иисус. Paldies Tev, Jēzus. Спасибо тебе, Иисус. Paldies Tev, Jēzus. Мы поклоняемся Тебе. Mēs Tev пелудзам. Мы благословляем Твое имя. Mēs svētījām Tev vārdu. Halleluja. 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 И я еще буду молиться за вас. Un es vēl lūkšu par jums. У нас есть елей. Mums ir eļļa. Елей помазания. Svaidāmā eļļa. И я буду мазать елеем. Un es svaidīšu ar eļļu. И молиться еще за людей. Un lūkšu vēl par cilvēkiem. Но перед этим я хотел бы один вопрос задать. Bet pirms tam es gribētu vienu jautājumu uzdot. Давайте мы закроем свои глаза. Mēs aizvērsim mūsu acis. Если ты никогда не принимал Иисуса. Ja tu nekad neesi pieņēmis Jēzu. Ты никогда не каялся в своих грехах. Tu nekad neesi nožēlojis savus grēkus. И может быть ты это делал когда-то. Varbūt tu kādreiz esi to darījis. Но по какой-то причине. Bet kaut kāda iemesla pēc. Ты отступил от Бога. Tu esi atgājis no Dieva. И ты скажешь: пастырь. Tu teiks mācītāji. Я не знаю, что это такое. Es nezinu, kas tas ir. Я хочу помочь тебе. Я гриб тебе полезать. Я хочу помолиться с тобой. Es gribu lūgt ar tevi. Я хочу помолиться за тебя. Es gribu lūgt par tevi. Чтобы Иисус Христос.
Lai Jēzus Kristus простил все твои грехи. Piedot visus tavus grēkus. Если ты такой человек. Ja tu esi tāds cilvēks. И ты хочешь, чтобы Иисус простил все твои грехи. Un tu vēlies, lai Jēzus piedod visus tavus grēkus. Или может быть, ты уходил от Бога. Vai varbūt tu esi bijis aizgājis no Dieva. Ты хочешь сегодня восстановить свои отношения с Богом. Tu gribi atjaunot savas attiecības ar Dievu. И принять Иисуса. Un pieņemt Jēzu. И его прощение. Un viņa piedošanu. И его милость. Un viņa žēlastību. Я хочу помолиться за тебя. Es gribu lūgt par tevi. Если ты такой человек. Ja tu tāds cilvēks esi. И ты хочешь, чтобы Бог простил твои грехи. Un tu gribi, lai Dievs piedod visus tavus grēkus. Ты хочешь восстановить свои отношения с Богом. Tu gribi atjaunot savas attiecības ar Dievu. Пожалуйста, подними свою правую руку, я помолюсь за тебя. Pacel savu labo roku, un es lūkšu par tevi. Я помолюсь за тебя. Es lūkšu par tevi. Пожалуйста, все люди, кто поднял правую руку, оставь свое место, идите сюда, идите сюда. Visi, kas pacēla lūdzu, идите сюда, я хочу молиться с вами, хочу молиться за вас. Es lūkšu ar jums, es lūkšu par jums. Я хочу попросить у Иисуса. Es gribu lūkt Jēzu. Для вас милость. Jums žēlastība. Прощение. Оправдание. Attaisnošana. Я хочу, чтобы Иисус вошел в ваше сердце. Es gribu, lai Jēzus ienāk jūsu sirdī. С этого вечера. No šī vakara. Вы стали праведными людьми. Jūs kļūt par pareiziem cilvēkiem. Святыми людьми. Par svētiem cilvēkiem. Чистыми людьми. Tā... Halleluja. Tīriem cilvēkiem. Слава тебе, Иисус. Слава тебе, Jēzus. Спасибо тебе, Господь. Слава тебе. Может быть еще кто-то. Varbūt ir vēl kāds. Может быть еще какой-то человек. Varbūt ir vēl kāds cilvēks. Ты отступал от Бога. Tu varbūt biji atkāpies. Возвращайся. Atgriezies. Иисус тебя любит. Jēzus tevi mīl. У Иисуса есть много любви для тебя. Давайте мы прославим Господа. Jēzus svētī priekš tevis. Дайте Богу большие аплодисменты. Dosim Dievam slavu. Аллилуйя! Аллилуйя! Слава тебе, Иисус Христос! Слава тебе, Иисусу Христу! Давайте закроем свои глаза. Aizversim mūsu acis. И давайте скажем вместе. Un teiksim kopā. Вслух. Скали. Громко. Balsī. Иисус Христос! Иисусу Христу! Я прихожу к тебе. Es nāku pie tevis. И я прошу тебя. Un es lūdzu tev. Прости все мои грехи. Piedod visus manus grēkus. Svojai krovju. Ar savām asinīm. Amoj miņa. Nomazgā mani. Očisti miņa. Atīri mani. Ja priņemāju tebe, Jēzus. Es pieņemu tevi, Jēzu. Ja gavarju s etavo dņa. Un es saku no šīs dienas. Ty moj Gospodь. Tu esi mans kungs. Ty moj spasitель. Tu esi mans glābējs. I vsa moja žizn. Un visa mana dzīve. V tvojih rukach. Ir tavās rokās. Ja tvojo dītjo. Es esmu tavs bērns. Спасибо тебе. Paldies tev. Ты принял меня. Tu pieņem mani. Ты спас меня. Tu izglābi mani. Ты оправдал меня. Tu attaisno mani. Ja моя жизнь в твоих руках. Un mana dzīve ir manā tavās rokās. Оставайтесь с закрытыми глазами. Palieciet ar aizvērtām acīm. Церковь, поднимите свои руки. Draudze, paceliet savas rokas. Святой Дух. Svētais Gars. Я молюсь, чтобы ты наполнил эту жизнь. Lai tu piepildi šo dzīvi. Святой Дух. Благослови, благослови. Святой Гарс, свети. Святой Дух, благослови. Свети, свети. Дух Святой, благослови. Святой Дух, я молюсь за моего брата. Благослови. Святой Дух, я молюсь за мою сестру. Я молюсь, чтобы ты ее исцелил навсегда. Дух Святой, благослови. Благослови, Дух Святой. Дух Святой, я принимаю это благословение. Спасибо тебе. Спасибо тебе. Дух Святой, благослови, благослови, благослови. Дух Святой, восстанови. Дух Святой, мы принимаем это благословение. Спасибо тебе, Отец Небесный. Давайте мы прославим Бога. Slavēsim kungu. Dod slavu Dievam. Вы можете пройти на свои места, и мы еще раз поднимем свои руки и продолжим эту песню. Un turpināsim šo pašu dziesmu. Продолжим. Turpināsim. Продолжай. И если кто-то мне даст стакан воды, тот не потеряет свои награды. Святой, давайте поднимем свои руки. Святой, Дух Святой, Dievs visu varēs. Святой, Святой.
visu varēs. Svētājs, svētājs, Dievs visu varēs. Svētājs. Давайте закроем глаза, поднимем руки свои. Aizversim mūsu acis un pacelsim mūsu rokas. И скажи вместе со мной. Вот саки копар маним. От всего сердца. Но висас сердц. Я благословляю пастыря. Es svētīju mācītāju. И я прошу тебя. Un es lūdzu tev. Пусть через это служение. Lai caur šo kalpošanu. Святой Дух. Svētais gars. Спасёт людей. Glāb cilvēkus. Izcilīt людей. Dziedina cilvēkus. Освободит людей. Atbrīvo cilvēkus. Сделает их служителями. Dari to par kalpotēm. Мы принимаем это. Mēs pieņemam to. Во имя Иисуса. Jēzus vārdā. Я говорю помазание. Un es saku svaidījumu. Для того, чтобы этот город был спасен. Lai šī pilsēta būtu glābta. Izmiņot. Izmaiņot. Izcilot. Un dziedināt. Во имя Иисуса Христа. Jēzus Kristus vārdā. Во имя Иисуса Христа. Jēzus Kristus vārdā. И Библия говорит. Un Bībele teikts. Если кто-то из вас болен. Ja kāds no jums ir slims. Призовите пресвитеров. Pasauciet И пусть они помажут вас. Kalpotājs, lai tie jūs svaida. Ar eļu. И молитва веры. Un tu tici vēl lūdzu. Vas исцелит. Tā jūs dziedinās. Если ты веришь, что молитва исцеляет. Ja tu tici, ka dziedina. Быстренько оставь свое место, иди сюда вперед. Kad lūkšana dziedina, atstāj savu vietu un nāc uz priekšu. Я помолюсь за тебя. Es palūkšu par tevi. Бог всемогущий, святой. Поднимите свои руки к Богу. Святой. Скажи Иисус. Скажи Иисус.